Connolly Road. I have to make presentation to the Unley Council in a couple of weeks about the potential for Skyway in that street. A to plénum za čátek toho, kdy během několika týdnů bude prezentovat Austrálii velkou prezentaci o tom, jakým způsobem může být zabudován tento koncept Skyway do jednotlivých zemí v Austrálii. The council office is there, a major shopping centre with car park is there. Takže na jedné straně jsou vlastně nástupní stanice nebo kanceláře, na druhé jsou parkoviště. We've talked about a station that links from the council office to the car park. Pokud se podíváte na princip toho vlastně nádraží takzvaného nebo přestupní stanice, tak vlastně vůbec nenarušuje stavební architekturu a umožňuje jednoduchým systémem zabudovat tuto metodu do ulice. The other feature of Australia is that most of the population lives up the eastern seaboard. I've already mentioned so many such huge spaces where no one lives. Takže tady vidíte další příležitost, a to je nejenom vnitřní městský dopravní systém, ale i meziměstský vysokorychlostní, který umožní snadnější propojení velkých aglomerací. Again, you have two major cities, Melbourne and Sydney, both with populations around $4-5 million each, $4-5 million people each. Takže vidíte, že u nás nejsou největší dvě hlavní města, to je Melbourne a Sydney, každá zhruba po 4 milionech lidí, kteří se chcou nějakým způsobem propojit. A high-speed intercity link between Melbourne and Sydney would be huge in Australia. A toto propojení mezi Melbournem a Sydney bude jednou z největších projektů v rámci toho Skyway tady. That's probably about 900 kilometers. Přibližně, aby se mi představuje, to zhruba 900 kilometrů vzdálenost. Once you've done that, you can go from Sydney to Brisbane, another 900 kilometers, you can go from Melbourne to Adelaide, about 800 kilometers. A pokud jdete ze Sydney do Brisbane nebo dál, tak můžete pokračovat dalších 800 kilometrů do Adelaide. So I'm talking potential for high-speed rail up the eastern seaboard. I'm talking through our country, mineral resources which are everywhere. These are potential mining operations that are being talked about in the next 2 years. Takže zatím jsme se první bavili ohledně dopravy mezi velkými městy, ale je tady samozřejmě v Austrálii obrovský potenciál v nerostné bohatství a surovinách. Je možné, že se bude během dvou let otvírat další cesty k důlům a zdrojům tohoto nerostného bohatství a možnosti transportovat tyto suroviny dál. Every mining operation has product that needs to be taken to market, which generally means going to a port or the coastline. A každý tento důl nebo tahle firma, která bude těžit nějaký nerostné bohatství, má jednu z věcí, že má nějaký produkt, který musí být dodán na trh a musí tam být nějakým způsobem dopraven. I've only started to scratch the surface, but I have talked to a couple of major mining companies who are wanting to get underway in the next 2 years. A měl jsem možnost už diskutovat s několika těžebními společnostmi, které připravují různé projekty na těžbu v následujících 2 letech. One said to me, what you are offering is brilliant, it's what I need. Jedna z nich teda řekla, že to, co mi nabízíte a ukazujete, tento systém je brilliantní a je to přesně to, co my potřebujeme do budoucna. But I don't want to take a risk. I don't want to be the first. A zase na druhou stranu řekne, ale nechci být zrovna úplně ten první, ten začátečník, protože nechci vzít ten největší risk na sebe, naše firmy. The other one said, I want to be innovative, I want to be the first, I'm interested, give me a proposal. A druhá zase říká, ano, chci být innovativní, chci být vedoucí, chci být první, dejte mi podklady, dejte mi více informací.
If we put those two together and then start working through all the other potential operations, the opportunity for commercial Skyway in Australia has to be huge. A pokud to spojíme, dáme dohromádky a vytvoříme nějaký systém, tak vám z toho vyjde, že tento potenciál v naší Austrálii je obrovský. So I see potential for moving freight, particularly mining product. Takže jedna z věcí je získávání surovinou bohatství, těžení těchto nerostných surovin. I see potential for high-speed rail, starting on the eastern seaboard. Vidím tady obrovský potenciál v dopravních systémech pro lidi ve vysokorychlostních tratích, spojení jižní části Austrálie mezi sebou. And I see potential for urban transit systems in our cities. A vidí tady obrovský potenciál v dopravním systému uvnitř měst a městské dopravy. I am expecting the initial interest will be with freight and moving mining product. Co si myslí, že velmi zajímavé bude na začátku vlastně ty těžebné společnosti, které budou tlačit a snažit se co nejrychleji se dostat k tento nerostnému bohatství. I have taken the view, and that's been agreed with Anatoly, that we need to build a test site in Australia, a 1 kilometer test site to so people can see what it looks like and they can touch it and feel it. Co jsme se s Anatolem zhodli je to, že v Austrálii musíme vybudovat nějakou testovací dráhu. Tato testovací dráha je zhruba přes 1 kilometr dlouhá, aby jsme ukázali lidé, že ta technologie funguje, aby jsme přesvědčili, že je bezpečná a zároveň taky, aby získali certifikační povolení. We will build that and have that operating early next year. Takže tato testovací dráha se buduje, bude v provozu na začátku příštího roku. I have other pilot projects that are of interest, where I have a lot of support and land being made available. A samozřejmě, že existuje ještě spousta dalších projektů, které on podporuje a snaží se protlačit a kde je velmi aktivní. One is a link between a train station and Flinders University entrance, 500 meters, but it goes up 50 meters up a hill. The university is very keen for us to build a Skyway solution there. Takže jedna z věcí je 500metrová dráha mezi nádražím a univerzitou, která přechází přes 15, jestli to je v 15 metrech zhruba nad zemí. Ty dráhy, které budou zabezpečovat přepravu lidí a univerzita je velmi nadšená z tohoto projektu. But I've agreed with the university that they should first build a building, a multi-deck car park and some commercial activity, and we'll run Skyway off the upper level of the building. Samozřejmě si taky myslím, že univerzita by taky měla vybudovat kolem toho nějaké zázemí, další budovy, obchody a vybavení a kolem toho by potom projížděl Skyway. So that probably puts us on the time frame from about mid-2018. To vezme asi nějaký trošičku čas, takže očekává, že tahle realizace by mohla být v prostředku roku 2018. We have interest, we need to land it, we need people to understand that it is real. Máme určitý zájem na tom, aby lidi o tom věděli, aby se s tím seznámili, aby měli více informací. But to understand the potential, I've touched on it, but across northern Australia. Máme, že těch možností je mnohem více, tak pokud překročíme sever Austrálie. Less than 1 million people live in that whole area. Tak více než 1 milion lidí žije tady v této oblasti. We have vacant land, virgin land. Máme tady klasické dopravní systémy. We have high rainfall. Je tady velké množství dešťů.
We have no infrastructure. Je tady slabá infrastruktura. 60% of the children, the future generations of the world, live in the tropics. Between the tropics. 60% dětí, které žijou tady v této oblasti, žijou v tropické oblasti. Naše budoucnost. 90% of those children live in the Asian region. 90% dětí, která tady v této oblasti je, žije v asijské oblasti. They need to be fed. Ty by měly být. They need protein. Potřebují bílkoviny. They need our mineral resources. Potřebují minerální zdroje. We have the vacant land. Mají prázdné pole. What an opportunity to open up that part of our country with infrastructure such as Skyway that can take the food and the mineral resources and take it to port, put it on ships to serve that market. A je tady obrovský potenciál využít těch možností naší severní Austrálie, která tady tohle má, propojit to, dodat jim nejenom ty živiny, které potřebují, ale i vzájemně vyměnit je. So that's the opportunity I see. To je ta příležitost, kterou já vidím. But in Berlin this week, ale teď v tomto týdnu v Berlíně, I have seen 2,700 plus exhibitors. Vidím tady 2,700 lidí. Selling their products. Trams, trains, walk around the site, everyone has a product to sell. A vidím tady lidi, kteří něco prodávají, kteří můžou prodávat jakékoliv výrobky. We aren't selling products yet, we're selling an idea. My neprodáváme výrobky, ale my prodáváme myšlenky, ideje. But as people can see our first two rolling stock prototype, a unibus, a unibike, they can see it, it is there, it is real. A jakmile lidi uvidí na této výstavě naše první prototypy unibiků a té další technologie kabinové, tak poznají. So people can see we are selling an idea that has legs. A lidé poznají, že my prodáváme myšlenku, která propojuje. We are coming. Přicházíme. It is a good product. Je to výborný produkt. It is a product the world needs. Je to produkt, který svět potřebuje. It is a product my country needs. We don't invest in new innovative rail. We are still putting back 100-year-old technology in our train tracks. Je to věc, je to produkt, je to technologie, kterou naše země potřebuje, protože u nás se stále podporuje a buduje stále starý dopravní systém. We have huge opportunity. Máme obrovskou příležitost. I'm working to see if we can make it happen on our side of the world. Pracuji na tom a snažím se, aby se tato příležitost, tato ideje stala skutečností. I wish Anatoly and his team all the very best as they continue to firstly have their test site working and develop their product further. Přeju Anatoliovi, aby se jim podařilo tento produkt a tento systém uvést v život a všem kolem něho, aby to fungovalo. And I wish you well in your respective countries on your interest and opportunities that you see for your land. A přeji vám všem do všech různých zemí, odkud jste přijeli, abyste tady tuhle příležitost, která tady je, zvážili, pochopili a dál rozšiřovali. Apologies again, I couldn't talk in a language you understand, but hopefully you've got the message. Doufám, že vám teda ještě jednou se omlouvám, že neumím mluvit vaším jazykem, ale že jste pochopili tuhle zprávu, kterou jsem vám tady tímto chtěl předat a snad jsem vám to přeložil dobře. Tak,
відверті. Дякуємо пану Додобінкові за брильянтну предмашку. Віділи ми ті можливості, віділи ми ту віру в тому проєкті. Віділи ми ту віру, ту просто істоту. Я би сам був радий, якби ми тобто притомили. А чи в Чехах, чи на Словенську, а інші, де в тому проєкті будемо говорити. Victor, what do you think now? We will continue with me? With you? Maybe? Okay. Čiže pozvem teraz pana Viktora Baburina, ktorý nám povie svoje myšlienky. Ďakujem, samozrejme. I love Australia, but I think I will make a presentation on the technology slide. Anyway. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Viktor Baburin. I'm a deputy director for development of Skyway Technologies Company. Dobré ráno, praje, moje jméno je Viktor Baburin. Poďte. Som zástupca spoločnosti. Nech sa páči. As all you know, we are involved into the innovative transportation project that is called Skyway, that was developed. Takže víte, že jsme účastníci tohoto úžasného projektu, který se nazývá Skyway. That was developed by Belarusian engineer Anatoly Yunitsky for 40 years already. Tento projekt byl vybudován díky úžasnému profesoru Anatoliu Yunitskému, už přes 40 let na tomto začal pracovat. And now with his technological team, that is about 200 people involved, engineers, designers, architects that work in Minsk. Takže nyní v současné době náš tým zhruba čítá přes 200 lidí, jsou to architekti, inženýři a spousta dalších specialistů. Our main project at this moment is the, we call it the test site, it's called Ecotechnopark. Co se týká v současnosti děje, tak dobudováváme Ecotechnopark. This November we plan to start the first tests of the complex infrastructure solution, waste structure, vehicle, electromotors, all in one. A teď nyní v listopadu budeme se snažit tento technopark spustit, ukázat naše technologie, jak se pohybují, jaké jsou pohony, jak to funguje, jak je to ve skutečnosti. But I want to talk today a bit more about the presentation in Berlin, in advance. A teď bych vám chtěl říct pár informací, co se týká k výstavě InnoTrans v Berlíně zde. The first one story I will tell that happened yesterday after the InnoTrans. Takže chtěl bych vám říct jeden příběh, který se stal právě včera tady na InnoTransu. We were coming out with my colleagues from the InnoTrans exhibition to the S station. Takže přišli jsme z výstaviště tady na jednu vlakovou zastávku. It was about 6:30 p.m. and all the exhibitors, all those people from different companies were coming on the same station. A bylo zhruba něco kolem půl sedmé a spousta těch lidí, kteří odcházeli z výstaviště, zejména vystavovatelů, přišlo na tu tramvajovou zastávku. And seeing that traffic jam on the not traffic jam, passenger jam, human jam on the station. A viděli jsme obrovskou masu lidí, která čekala vlastně na zastávce. I understood that even those brilliant minds of engineers that are presenting their trains, tramlines, cable cars, etc., even everyone's many software solutions, they are all in this passenger jam, and they are all going in the old train. Takže tady jsme vlastně viděli, že všichni ti vystavovatelé, kteří představují různé technologie, dopravní systémy, počítače, logistiku, všechno kolem toho, všichni přišli a sešli se, aby zůstali na té zastávce, která představuje technologii před 100 lety. Yeah, all those men in expensive suits with a good skin, tall, small, from Siemens, from Hitachi, Japan, Chinese, no matter, they were all going in the old S-Bahn train. Takže všichni těch lidé, malí, velcí, světlí, tmaví, žlutí, fialoví, prostě od Siemensu, od největší společnosti prostě přišli a všichni stáli v jedné velké koloně v Zácké na jedné zastávce. And it really was a very funny picture. A to bylo pro mě velmi směšné. They are talking about innovation, but they don't have solution. Všichni se baví o nějaké inovaci a budoucnosti, ale nikdo nemá řešení. When with Mr. Hook, I was on the opening ceremony of the InnoTrans exhibition.
Takže když jsem byl na otevírací ceremoniálu této výstavy Innofans s panem Robertem Munkem. We were listening to very high CEOs of very big companies from Deutsche Bahn, from German Association of Manufacturers. Takže slyšeli jsme proslovy od velkých společností, velmi známých, ať je to Deutsche Bank, nebo různých výrobců, světoznámých. European Commissar for Transportation. Evropský komisař pro dopravu. Head of Canadian Railroad. Ředitel kanadské dopravní společnosti. From my point of view, I understood that their view on innovative transport is to take a train, put inside modern computers, put inside modern software, and that's all. Co z toho pochopil, bylo, že všichni se snaží do těch jednotlivých vlaků, těch starých technologií dát více počítačů, více softwaru, více elektriky. Head of Canadian Railroad told that his most his best step, like his best result in the implementation of innovations in transportation in Canada. V Kanadě ředitel vlastně této dopravní společnosti prezentoval, že jejich nejlepší nebo největší pokrok, co chystají a dělají do budoucna. Is putting Wi-Fi into the train. Je, že dají Wi-Fi do vlaku. Of course, this is modern. This is maybe innovative. But I think that everyone has a rather good connection of internet, even in their phones, 3G. Takže samozřejmě pro ně je to asi to nejlepší, co můžou udělat v rámci svých možností, ale každý z vás má přístup na internet, můžete se podívat, co tam je a zjistit, co se děje. And this doesn't solve the problems about which those people were talking constantly. A tady tahle věc, co řekl vlastně, určitě nebude řešit ten problém těch lidí, kteří vlastně hledají něco nového. Big, very big cost of infrastructure. A samozřejmě, že tyto staré systémy mají velmi vysoké náklady na budování a rekonstrukce. And yesterday, or the day before, the first day, at the end of the exhibition, almost about 5 o'clock p.m. Takže včera ta veletrh začal a zhruba kolem té páté hodiny. A CEO from Siemens. It was the vice president of some manufacturing department or something like that. Ředitel od jedné divize Siemensu, z jedné velké skupiny. He ran into our exhibition and we made a short presentation for about 3 minutes. We were just going around all our exhibition area. Takže přišel k nám, udělali jsme mu krátkou asi 3 minutovou přednášku nebo podíval se na náš stánek a něco jsme prohodili rychlosti. And he said that this is a very interesting technology because it can be a link between an old train rail system. A řekl, že je to velmi zajímavá budoucna technologie do budoucnosti, protože spojuje tu starou tradiční technologii vlaků a novou. And the generation of self-driving cars that are coming now on the market. A přichází ta nová technologie, když budou uvedena na těch auta, které se budou sami řídit. Because self-driving cars is a good friend now, but they don't solve the main problem of the cars. It's 1.5 million people's death per year. A je to otázka vlastně budoucnosti, kdy tyto auta, kteří tady budou jezdit automaticky jako samostatní taxikáři, je to zajímavá budoucnost, nicméně to neřeší vlastní problém té dopravy. Because cars are still moving on the same level where people live. A je to z toho důvodu, že auto jezdí přesně ve stejné úrovni a ve stejném místě, kde se lidé žijí a chodí. That's why he said that if you take a train-like system, but much cheaper, and put it on the second level, away from people, it can be... Takže pokud můžeme nabídnout alternativu, to znamená dopravní systém, který nebude konkurovat v oblasti, kde lidé žijí a chodí, a bude velmi inovativní. It can give a new link, a new solution for the problem of transportation, for the existing problem of transportation. A může vám dát vlastně propojení mezi existujícím problémem té dopravy a vlastně toho prostoru, toho místa. And
you know that I'm very astonished that I'm here in the InnoTrans in Berlin. Jsem velmi rád, jsem velmi hrdý, že můžu být zde na tomto, na této výstavě v Berlíně na InnoTrans. Because I had the opportunity to see the ideas of the most brilliant mind of world transportation systems. Je to z toho důvodu, že taky se můžu podívat na ty nejlepší systémy okolních firm, které tady zde prezentují. I had the opportunity to show them that Skyway exists and that Skyway can give the solution. Mám taky obrovskou příležitost prezentovat všem tady těm ostatním firmám, že Skyway existuje a představuje obrovskou budoucnost a příležitost pro ostatní. And the best thing that for the last 2 days I've talked about, I think, with 200 people from different countries, from different companies. Co jsem měl vlastně jedinou příležitost, je mluvit s minimálně 200 lidmi z různých firm, z různých společností, z různých zemí. They are engineers, they are technical guys. A to jsou specialisté, jsou to inženýři a odborníci v této oblasti. And I see that they see the idea, but they see the opportunity. Many of them, almost all of them, after the presentation, understand the opportunity of this technology. Spousta z nich pochopila ten systém, pochopila taktéž tu příležitost a byli nadšení z toho té možnosti se rozvíjet do budoucna novým systémem, novou cestou. The exhibition continues for 2 days. Today starts the public days for people to come, not only for businessmen, but just for ordinary people to come and to see the whole exhibition. Takže dnes začíná první den pro obecnou veřejnost, včera byla pro odborné, pro specialisty. So I invite everyone who didn't come for yesterday to come today and just to go around the exhibition and to compare the steel dinosaurs, like trains or tram lines, compared to our technology. Všechny vás tady tímto zvu, kdo jste neměl včera čas a možnost se na to přijet podívat, přijďte dneska si to prohlédnout, celé to výstaviště, všechny ty možnosti, které tam jsou, ty firmy, co vystavují, jaké jsou aktuální nabídky ostatních firm. So I think that at this moment I will end my presentation. Later I can answer questions if you have any. Thank you for your time, thank you for your attention. Takže nyní vám děkuji. Ďakujem Viktorovi. Potom tie otázky necháme Matosovi na záver. Alex? Second. Continue. Hello, my name is Alexis Vukhodoyev. I'm one of member of boards of Skyway Capital. Dobrý den, já jsem Alex Suchadojev, jsem jeden z ředitelů nebo z vedoucích pracovníků Skyway. And I want to tell a few words not about technology, not about opportunities of our business, but opportunities of your business. Nechtěl bych vám říkat o různých příležitostech, Anatolij Junický. And after several months, about 1 month, It is about 13th construction bureaus in engineering center. A následně na to už je zhruba 13 inženýrských center a kanceláří vybudovaných. I have understood that all the results will be achieved. A tam on poznal a uvědomil si, že všechny tyhle cíle a ideje budou naplněny. And now it's not very difficult to tell about project because we have excellent, very excellent results by our rolling stocks, by our great partners with Rothhook. Takže nyní už je to mnohem jednodušší přesvědčit ty lidi, že existujeme, že to funguje, že se něco buduje, že máme silné partnerství i s Rothhookem. But this partnership has begun with contact of one people to another people. A základem vždycky toho je první kontakt jednoho člověka s dalším. I would like to tell you how, for example, Rothhook has been involved in our great team.
A řekl bych, chtěl bych vám říct pár detailů o tom, jak pan Rob Cook byl zabudován do naší spolupráce. This great, this great professional, this great infrastructure developer. Samozřejmě také s výbornými profesionály, specialisty v tomto oboru. One day at a meeting with Ludmila Hughes. Kteří umožňují rozvoj této firmy. It's great woman like you, all of you. Jsou tam také ženy, jako spousta z vás tady. And one of things that unites us, it's the dream of realizing of this project. A jedna z věcí, která nás posouvá dopředu, je, že realizujeme naše sny. And Ludmila Hughes has begun to tell about this project to Rod Hook. A Ludmila byla jedna z lidí, která vlastně prezentovala tento projekt panu Hookovi. Last minute, we has begun the discussion about our project. A lot of questions has been asked. V minulém roce jsme začali komunikaci a byla tam spousta dotazů, spousta výměnů názorů a začala vlastně intenzivní diskuze. A lot of very serious questions and after that, after communication with simple teacher Ludmila Hook, Ludmila Hughes, Rod Hook has come to Ekotechnopark. A na základě této komunikace vlastně Ludmila pozvala pana Hooka do Ekotechnoparku, aby to na vlastní oči viděl, co se tam děje a co se buduje. It's a simple story that everyone in Skyway can do everything. Skyway, for my mind, for my opinion, give us a very big opportunity to change our life, to initiate like Frantisic, for example, has done a great business, targeted projects. Takže tady tohle je jedna z věcí, která vlastně je, že jakmile pochopíte ten princip, uvidíte to na vlastní oči, získáte více informací, tak vám to pomůže budovat váš tým, váš systém, váš biznis a uvěříte tomu. Now you can move in different directions to build network with that can finance also targeted project after closing of financing of head company. Takže jedna z věcí je teďka budování si vlastní sítě, která zabezpečuje financování tady tohoto projektu a budování dále. You can also initiate a targeted project and become in nearest future one of managers of your regional targeted projects of Skyway. Samozřejmě přichází taky příležitost vytvořit si nebo získat nějakou pozici v rámci budování systému ve vaší oblasti, vašeho týmu, vaší struktury a podpoření tady tohoto celkového projektu. And today, when we see in reality rolling stocks, two great rolling stocks, Unibike and Unibus. Takže dnes, když uvidíte ty dva drtící kameny, ty základní pilíře této firmy, což je Unibus a Unibike na této výstavě, které jsou představeny. I am sure that the time to attract real big investment has come. A jsem si velmi jistý, že tyto technologie, až uvidíte na vlastní oči, vám pomohou přivést další investory do tohoto projektu. Till the end of autumn, approximately in November, our rolling stocks will move. Předpokladem listopadu tohoto roku bude to věc, že tyto dva základní pilíře se budou již oficiálně pohybovat. And I can ask you one question. Is it difficult now to tell about project to attract big or small investment, it doesn't matter. Chtěl bych se vás zeptat, je to teďka pro vás velmi těžké kontaktovat další lidi, ať jsou to malí nebo velcí investoři a zaujmou je pro tuto myšlenku. Yeah. No, no. And yesterday, one of our neighbors, the stand of company who develop transport, city transport, like, cable car. Yes, cable car.
has asked Viktor Baburin, how did we succeed to attract such big quantity of people to our stand? It is impossible. Takže jeden z nejbližších vystavovatelů kabinové technologie, které tam jsou blízko u nich v pavilonu, se ptal Viktora, jak je možné, že jste oslovili tak širokou veřejnost, abyste jim to ukázali, že je to pro ně tak zajímavé. Maybe you have done a very expensive marketing company. Možná jste vytvořili nějakou velmi drahou marketingovou společnost, která to za vás udělala. What is the secret? Co je to tajemství, jak jste to dokázali? Our secret is our very strong force. Naše tajemství je naše velmi velmi velká síla. It is network of Skyway. To je vlastně ta síla sítě networku Skyway. Which unites people all over the world. Která vlastně spojuje všechny lidi napříč různými zeměmi na celém světě. And we tell you at your conferences more things how future will be with Skyway. A tady je pro vás vlastně možnost pochopit, jak může být vaše budoucnost se Skyway. Because the future will completely change with Skyway and more than internet has done it. Ta budoucnost bude totální změna, úplně odlišná od té současné, a která bude daleko intenzivnější než jenom je internet. Buduč Skyway, zachraň planetu, Epidžet Skyway, peš na kabojku. Buduč Skyway, zachraň planetu. Thank you. And now, words to Sergei Sibiryakov, maybe he will tell a few words about our future with Skyway. OK, ďakujem Alexovi. To sme ho naučili v horných salinách. Ja by som poprosil teraz Sergeja Sibiryakova a poprosil by som tú dámu, ktorá sa hlásila na prehľad z ruštiny. Ja sa bolo Prečo? To by sa, ja som naozaj nie nejak adekvátne pripravený na práv na preklad z ruštiny. Máme tu niekoho, tak to by naozaj trošičku. Aj na trojku. Poďte sa ukázať. Poďme, tak ako sme doma všetci svoji. Sme svoji. Pracujem. Доброе утро. Я много времени займу. Много времени займу, потому что мы через 10 дней будем у нас будет большая конференция, поэтому мы там пообщаемся. Не переводите, это секрет. Поэтому будет время пообщаться, чтобы не занимать после такого выступления. Вы не знаете, что у вас переводчик? Я не знаю, если я буду знать, если я буду переводить, потому что вы очень быстро говорите. Здравствуйте. Já myslím, že to byl velmi pěkný pozdrav. Myslím, že asi nový zazdravé rozmluví, jestli bylo vystavit, když nepamětám, aby já jsem to automaticky pochopila. Takže, извините меня, можно сказать еще один раз, потому что я поняла все, но я не сказала нашим друзьям. Через 10 дней мы будем у вас на большой конференции. За 10 дней буду тебя бани у нас на конференции, если все же соговорю о банской дистанции. И там мы ответим на все вопросы, у нас будет время пообщаться. Извините. И там это будут ответы на жаркие наши вопросы. Да. А сейчас я бы хотел затронуть только один вопрос. Осветить вот на чем, перед тем, как нам поехать на Инотранс на выставку. А сейчас, перед тем, как я пойду на Банской Бистрице, вы бы хотели опитать одну вопроску? Вчера наш общий друг Стефан искал наш стенд 4 часа. Вчера наш очень добрый приятель Стефан глядал 4 годины. 4 часа. 4 часа, 4 годины по словацкому языку. Это говорит о том, что выставка большая. Toto hovorí o tom, že tato výstava je naozaj obrovská. Da, 200 kompanií, bolí čím, 2700 kompanií z 60 stran. 2800 firiem zo 60 krajín, áno. I ja vám sa skážu vieš, ktoré na Nemcoch, s kým my sa sработujem,
действуют просто убийственно или очень сильно. На жителей Германии, на немцев. Да, да, если я, да. Я только спросила, потому что я не знаю, если я очень хорошо поняла. Хотела нам нечто поведать о немецкой народности, тогда о немцах. Тут служит мне не дорога в немецка. Потому что они спрашивают, как найти Стэн Скайвей. Они се питају ако најс, и я не поняла как найти што? Стен Скайвей. А, ако најс, тогда станок Скайвей. Извините, это я тоже делала, я спрашивала, как найти вас. Их очень тяжело найти. Еще один раз скажите, пожалуйста. Не просто найти. Они говорили тогда, что это не легко их найти. Я не думаю, что это очень тяжело, потому что это было очень хорошо для меня. Так вот, теперь мы отвечаем. Ищите Стэн Симмонс. Найдите Стэн Симмонс, обновлена за Обровский, то время. Его невозможно не найти, он самый большой. Его невозможно найти, потому что Налзе и наивечий за всех. И когда вы найдете Стэн Симмонс, то между Хитачи и Кавасаки находится Хайвей. Тогда между Хитачи и Кавасаки найдете это наш станок. И это правда. А то и правда. И сразу для немцев это шок. То есть они понимают, что Симмонс рядом Хитачи, Кавасаки и прямо посередине Скайвей. А, да. Тогда немцы вас не похопили, как можно тогда найти Скайвей, а не где-то тогда обозки Симмонс. Я там не буду дать. Хитачи, ага, Кавасаки. Хитачи, Кавасаки. Да, я сказал. И поэтому вопросов, существует ли Скайвей или не существует Скайвей, для немцев не существует. Ага. Нет этого вопроса. То есть было бы скачало бы действие тогда Скайвей, потому что я думаю, что немцы сейчас же это некая обровская сообщность. А тогда, как видели, что Симмонс есть тогда наивечие, так просто не похопили, что причем Скайвей, а Симмон такой маленький станок. То есть я это некая трошка мислала. И второй момент. Возле стенда Симмонса, Хитачи, постоянно много народу, потому что дают сосиски, наливают виски, шампанское, пиво, кока-колу. Около тогда стенка Симмонса, Кавасаки и Хитачи, несколько было людей, потому что тогда наливали, помогали и так далее. Да? У нас нету даже воды, извините. Да, но тогда при том стенку Скайвей, тогда я сама тогда не видела воду, ничего не наливала, ничего не помогала. Но вы сейчас сами увидите, народу возле нашего стенда больше всех. Ага, а сейчас, когда ситуация изменила, подавляет там овладеть людей, как когда присоединился в остальных пистанках? Вчера к Виктору подошли маркетологи одной компании и говорят, что вы такое делаете, что народ к вам идет, а у нас никого нет? Тогда люди запитали коллегу, что... Коллега, извините, как сказать? Виктор Бабурин. Виктор... Бабурин. Бабурин. Смотрели, питали, что вчера веки, тогда все люди с утром, они запрени станком, а так были люди у них. Я думаю, ответ здесь один, у нас общий, мы делаем Skyway. Ага, у них ответ был, что тогда у них ответ ясно, не знаю, что это общий, что такое общий, и не видишь. Общий. Совместный. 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 Вместе. Together. Как? Сполоченный. А, сполоченный, да. Все, мама. Чиже и заум не ясный, а цели ясные, это Skyway, а он тогда презентует, что он Skyway. Ну, остальное вы сами увидите на стенде, поэтому куда мы сейчас все и поедем? А... На выставку. Ага. Остальное увидим на выставке, куда мы сейчас и поедем. Остальное тогда увидим на выставке, где сейчас поедем. Спасибо. Дякуємо, Сергій Йовій. Самозрейно, спасибо, що спасибо. Будуть можливості один раз об'єднати конференції, яку Сергій собі вспомінав. Ще раз була 1-2 октября, Банська Бістриця. Може би зараз перейти к отазкам, а відповідям. Can we move forward to because people have some questions and you can answer. Уже там, да. Okay? Отас. Отас. Да? Пожалуйста.
Ja sa ospravedlňujem, ako veľa kolegyne nezaujíma táto otázka, ale pre mňa Skyway Austrália je srdcová záležitosť, lebo už 15 rokov tam žije syn. A dlho mi trvalo, aby som ho presvedčila, nech nakúpi akcie, lebo mu vadilo, že to je ten multilevel. A veľmi dobre vie syn, že v roku 1991 multilevel a na Slovensku máme s ním veľmi veľa skúsenosti, aspoň naša rodina. A keď som ho konečne presvedčila, vďaka pánovi Rodovi Hukovi a jeho videám, že teda nech si ich kúpi, mi to trvalo 2 mesiace od mája, tak sme zistili, že vlastne v Austrálii nemôžeme registrovať austrálskych občanov. Tak sa sem spýtať, či to je trvalý stav, či sa niečo za chvíľku zmení a prečo teda je to takto, že Austrália je vlastne prvá, ktorá začne zrejme s týmto projektom úplne vážne a austrálsky občania nemôžu nakupovať akcie. Rod, it is a question for you. The lady asked that her son is living in Australia and he is registered in Skyway and there is a problem that the Australian people have no possibility to register. To buy shares. We consulted with the local lawyers and it's all about the legislation, so that's why it's impossible to for Australian citizens. It's not a question for us, it's a question for the governments and the legislation. We will be able to do investing in specific projects, but I can't, under Australian law, takže pokud môžeš si odpovedať, je pro mňa otázka, není to otázka systému změny v rámci Skyway, ale je to v rámci zákonu Austrálie, ktorú oni nemôžu ovlivniť nebo změnit. Takže je to ve vyšší moci. Under Australian law, I can't ask people to send me money. Takže pokud se budeme bavit o australském právu, jak vlastně je to s těmi penězmi? Just because I'm a nice guy. Takže to je, jak bychom se bavili za dlouho. I have to have something that they can invest in, and that will be a commercial project. Takže je možnost do něčeho investovat, ale musí to být obchodní projekt. But if your family keep in touch, we can tell them what opportunities. Spojení s vaší rodinou, takže se vám budou snažit pomoci, jak to udělat. Synovi odporučiť, dať mu inštrukcie. Budeme tu mať možnosť samozrejme oficiálne už po tomto, čo pán Rotvuk povedal, sa s ním spojí a všetko urobia preto, aby táto možnosť bola možná. Inými slovy, presne taká by správne, tam bude možnosť do adresných projektov, ale ne na akcii. Áno. Bude možnosť teda investovať do konkrétnych projektov. Chcem sa to opýtať, že prečo teda nie je možné australských občanov, keď registrovateľ majú pas alebo ID card ako každý iný? Aha. Ja mám zo pár kamarátov Austrálčanov a rád by som im to ukázal, preto sa pýtam, že či je to možné. Because she doesn't understand so properly the first question of the lady. So the Australian people, he has a lot of the friends over there, and probably he wanted to show them this project. So he wanted to so it's already Australian citizenships. I don't know whether I explained it well, but we do have laws that stop people asking for money, and then they disappear and the money goes. To znamená, že v první fázi chtěl by zastavit vlastně pozývat lidi, kteří vlastně investují peníze a pak oni takzvaně přijdou. So one of the solutions legally is be in existence
operating as a company for 2 years with a track record, then you can invite people to invest. Takže to, co je oficiálně legálně možné, je pozvat je do projektu, který je oficiálně podpořený, který má nějakou historii a který je skutečný. Or I have to be able to describe clearly what someone can invest money in and they can make an informed decision. Because I believe the translation wasn't correct about the one thing. Já si myslím, že tady on říkal, že oni mají takové právo v Austrálii, že nemůžou vlastně pustit firmu, která tam něco nabízí, aby vytáhli z lidí peníze, jo, aby vytáhli z lidí peníze a potom vlastně zmizli. Jo. To znamená, že to, co on teďka říkal, jestli jsem to já koupil správně, jo, což si myslím, že ano, tak až po 2 letech, jo, ano. Jak se firma prokáže, že je zadovolená, v ten moment oni pustí tyhle ty investice. A když už je skutečný projekt, když už jsou tam investovali. Přesně tak, jo. Proto oni teďka říkají, že tam je možnost investovat do takzvaných adresních projektů, jo. Ale že teď prostě ta administrativa australská to nepovoluje. Keď má austrálský pás, keď je austrálčan, zatiaľ nemôže. A ja si myslím, že zbytočne o tom over the next year, because we have been in existence now for more than a year. Takže tahle příležitost bude otevřená v příští rok, protože v současné době existují 1 rok oficiálně, ta firma založená v Austrálii. And if you have interest in the Australian operations, or you have people in Australia, take one of my cards and let them keep in touch with me. And when the opportunity is there, we'll make them aware of it. Takže pokud máte lidi v Austrálii, tak vemte si tady ode mě moji kartu, držujte kontakt s těmito lidmi ještě 1 rok, abyste je nestratili a v momentě, kdy tato příležitost bude otevřená pro ty Australany, tak vám pomůže registrovat. As I said before, it may have been translated right, our laws don't allow people to advertise, ask for money, and then not be accountable on how they deal with it. Takže to je vlastně ta věc, že se několikrát stalo u těch firm, že prostě prezentovali nějakou příležitost, vybrali nějaké peníze a potom zmizeli bez jakékoliv akce. Takže proto vlastně ta vláda má nebo tyhle práva a tento systém, aby ochránila ty investory. OK, zodpovědeme. Další otázka. Thank you. No? Podajte mikrofon. Good morning, gentlemen. I was standing in Slovenia first, so my colleague will answer your question. Takže jsem pozdravila. Moje otázka bude zaměřena na marketing a propagaci projektu jako takého. Takže. So my question is more or less oriented on marketing. Even if translated from the Russian. A nebo pokud jsou potom následně překládány z ruštiny. Don't actually say things the way we would say them. A neříkají úplně přesně všechny věci, které chceme, aby říkali. Which is why we have written that. To je proto důvod, proč jsme tady tohle brožuru napsali. It's the Skyway photos, but it's written in Australian the way we would write it. You're welcome to a copy. Takže tady tohle je myšlenka Skyway, která je upravená podle Austrálie, podle skutečnosti a chceme, aby se šířila dál a pokud vás to zaujme, můžete dál kopírovat. The other comment I get when I talk about this in Australia is where can I go and see it? Jedna další věcí, co bych chtěl komentovat, je otázka té garance.
and it is still early days. I can say, wait till the end of November and you can go to Belarus. Takže to ještě pořád stále na začátku, ale chtěl bych říci, že ten konec listopadu se blíží, co se bude dít v Bělorusku. I could say come to Berlin this week and you'll see the first rolling stock. Chtěl bych říct, přijďte se podívat do Berlína na výstaviště, uvidíte první ty základní pilíře naší firmy, našeho dopravního systému. When we build a test site in Australia, we will be marketing. Takže jakmile budeme mít hotovou testovací linii v Austrálii, tu testovací trať, tak v následně potom budou provádět marketing. Because I can take people to go and see it. Protože chce vzít lidi a ukázat jim garanci a jistotu. We'll take the media, we'll take every potential commercial interest to a test site. If they can see it and touch it, I'm confident they'll buy it. And our marketing will take off in a new dimension. A v momentě, pokud bude moci těmto médiím, těmto zástupcím, těmto firmám, společnostem ukázat funkční systém a svést je v tom a přesvědčit je, bude daleko jednodušší, aby o tomto systému dále publikovali, psali a uvedli to mediálně v pozornost všem ostatním. Yeah. Thank you. Já bych som tým médiám možno trošku pridal. My jsme organizovali konferenciu v Bratislave 2. júla. Oslovil som 5 médií. To boli 3 televízne spoločnosti. Všetky odmietli tým, že to propagácia spoločnosti s tým nechcú mať nič spoločné. Čiže na jednej strane, áno, je to cesta, na druhej strane to nie je tak ľahké. A keď sme boli na ministerstve, ministerstve dopravy a keď sme podpisovali kooperáciu s fakultou, respektíve so Slovenskou technickou univerzitou, tak sme tam cez nejaké kontakty našli človeka z ČSTK. Tí proste urobili takú trošku propagáciu, ale máme tu, proste teraz, o tejto konferencii, o tejto výstave, a pevne verím, že aj s nejakými prídavkami od pána Rodahuka a od Viktora Babulina urobíme článok a to pôjde v slovenských médiách, pôjde to aj v českých médiách, slúbujeme? Áno, máme tu zodpovednú osobu, máme tu zodpovednú osobu, ktorá urobí proste článok o tejto konferencii, urobí článok o Inotrans, urobí článok o Skyway a takto myslím si, že po osobných nejakých takých známostiach, lebo je to proste tak. Je to reklama firmy, nevedli to uverejme. Áno. Áno. Он как раз говорит, что переводчикам не платят. Это вопрос, почему не наняли переводчиков. Друзья, мы все сами. Спрашивают, почему в таком месте? По той же причине, что и воды нет. Да, друзья, и тут задают вопросы, что за подвал. Это хорошее кафе недалеко от выставки. Мы здесь собрались для того, чтобы пообщаться. Okay, мы снимаем дорогих залов, не тратим деньги, друзья, но работа у нас идет. Это ответы на всем нашим двухчитателям. А там спуста людей. Можно, конечно, платить банки и снимать сейчас дорогие залы. Зачем тратить деньги, когда их есть куда нам тратить? Поэтому мы с утра собрались здесь, попили кофе. Мы в 8 утра собрались, даже пол восьмого по берлинскому. Попили кофе. Здесь есть хороший залочек, экран, ресторан. Ну, такой кафешка с символическим названием «Мимино». Вот, в Берлине. Вот, над нами ходит метро, слышали, звук идет постоянно. Так что, друзья, это нормальная работа. Мы не пытаемся себе представить что-то, что мы не есть. Мы никакие не колотим понты. Мы не пытаемся какую-то пыль пустить. Пыль в глаза. Мы делаем то, что мы делаем, и показываем то, что показываем. Так что, друзья, абсолютно верно, так сказать. И сейчас самое, то есть, почему не с первоклассными переводчиками, первоклассными залами? Друзья, потому что работать надо, а не понты колотить. И Ротхук сегодня приехал не зря сюда, потому что это люди, которые своим трудом, своими структурами собирают по полмиллиона. Вот эти люди, вот эти ребята из Чехии и Словакии. Is that all restaurant is supposed to? Or we can just use the agent's fee
and promoted from person, from Peter Pan. Vždycky nejlepší je efektivnější prezentace osoba k osobě. That's all. Yeah, but there are a lot of companies which are suspicious and some are already in bankruptcy, and a lot of potential investors are afraid to invest in this super project when they find out that it's MLM system there. So, let them be afraid. I can't help here, so that's all. If they are afraid to invest, so let them wait a bit more. Pokud jsou investoři, kteří se obávají investovat v současné době, tak dejte jim čas a prostor, aby vydrželi, aby viděli více výsledků a skutečností. Ano, kolegové, kolegyně, vážené dámy, vážení páni, prosím vás, na takéto otázky bude času 3 dny v Banskej Bystrici, o týždeň. Nezdržujme ich zbytočne, lebo na stánku naozaj nie je nikto. Áno, posledná jedna otázka. Ja bych sa chtěl zeptat, za jak dlouho vlastne po certifikácii první dvou systémů v ekotechnoparku sa bude stavieť první dráť až den. First question, when could be started the first project after the finishing or finalizing ekotechnopark? What was the leading first project which we did? Respektujeme ostatní, prečo nesedíme? No, nekončíme, nepovedal som, že končíme. If I'm not mistaken, Mr. Hook said that he sees that first project in Australia after the test site will be Flinders University, and if I'm not mistaken, in the middle of 2018. Yeah. Takže první věsta bude po dokončení certifikace v ekotechnoparku, bude první projekt v Austrálii na Flinders University, kde se to očekává v polovině roku 2018. This is what we see at this moment. To je to, co vidíme nyní v současné době, teď. And this is what I can tell openly, or Mr. Hook can tell openly at this moment. A to je to, co vám můžeme otevřeně říci nyní zde. And we must all understand that after such great milestones as InnoTrans exhibition, a pokud si můžeme říci, tak tam jedinečná výstava, ten InnoTrans, prezentujeme první dva naše klíčové systémy základní kameny dopravy. And the beginning of tests in November on the test site. A pokud si vezmeme v úvahu začátek listopadu a začátek testování oficiálně našich technologií. Many things can change and many things can change very fast. Mnoho věcí se může změnit a může být mnoho rychlých změn. Those potential customers who are looking at us and who don't want to be the first, ty spousta potenciálních zákazníků, kteří ještě nechcou být prvními, can now receive arguments to start the work of the projects. Můžou nyní dostat argumenty a reálnou podporu toho, aby začali na svých projektech pracovat. Dobře, myslím si, ano. Jenom kdo to bude certifikovat, jestli ten certifikát bude platný, okay. Last question. Who will be do the certification? Which company or which group? May I ask you, you will be here today on the exhibition? Yes. Yeah. Oh, it's great because you can talk directly with the engineers who are involved in Burnwald in the construction of rolling stock and railway structure. Pojďte dneska na výstaviště, ano, tak můžete přímo osobně mluvit s inženýři, kteří budou zodpovědní za tady tuhle certifikaci, kteří mají na starosti tyto projekty. And they will answer about the process of certification that goes now in the company. A budou vám přesně detailně informovat o tom, jak probíhá proces certifikace a v jaké fázi. In addition, from an Australian perspective, co se týká tady tohohle z hlediska pohledu Austrálie, we are dealing with designs undertaken in Belarus. Pracujeme s designéry, kteří jsou na základě v Bělorusku. I've already said I've taken two Australian engineers with me so that company can start working with us
on Australian certification to Australian standards. Takže to, co jsem vám řekl, je, že jsem vzal dva své kolegy specialisty, odborníky, kteří navštívili Bělorusko, kteří nyní pracují na tom, aby se tady tahle věc rozjela, ta certifikační v Austrálii. But I have to, in Australia, have it approved by a rail regulator. Takže samozřejmě musíme mít povolení a certifikaci od místního autorizačního úřadu. And accredited by a minister of transport in each state as being safe and suitable. Takže tohle musí být taktéž potvrzeno ministerstvem dopravy Austrálie a musí to být schváleno na všech úrovních. So there's a process that starts with the design, independent certification and government approval. Takže ten celý projekt se stává za nezávislé studie, za celkového systému konceptu, potvrzení vládou a certifikace nezávislou společnosti. Just one other comment. I'm running low on cards, but I've got some cards here. If you pick up one of these and you see Mary Walkoff, that's not me, that's my business partner, and she's more into marketing, and she'll be back in Belarus in another month. So if you take one of the cards and you see her name, don't be confused. It's part of the process. Takže mám tady i nejenom svoje karty, vizitky, ale i mojí kolegyně, takže se nebojte, když uvidíte jeho malý večpu, vauš... Vokop, která velmi často jezdí do Austrálie, do Běloruska, spolupracuje na tomto projektu, takže můžete kontaktovat přímo ji, když budete potřebovat nějakou pomoc. Je to velmi lehké, já jsem s ní zopal takový cez Skype. Je to velmi milá dáma, může potom poskytnout Skype adresu. Já bych som na záver, nakoľko čas tlačí, lebo stále tie prázdny, určite sa tlačia ľudia, ja by som chcel poďakovať veľmi srdečne. Ale predtým, ako sa oficiálne poďakujem aj vám, aj tu prítomným, pán Rotlup ma požiada, kvôli tým médiám, aby sme sa nerozotekali, aby sme si urobili spolu s ním vonku spoločnú fotografiu. On tú spoločnú fotografiu pošle do Austrálie, do médií, čiže zase bude taká trošku propagácia. Teraz dovolte mi poďakovať sa osobne pánovi Rodovi Hukovi. Pánovi Viktorovi Baburinovi. Alexovi, našu veľmi veľkému priateľovi. Sergejovi Cibiriakovi. Takže srdečne vítam za 10 dní na Slovensku v Banskej Bystrici. Čiže teraz sa premiestíme von na spoločné fotografovanie. Áno, ďakujem aj vám za pozornosť. We are moving on outside. Друзья, сейчас будет общая фотография. Настрой вы видели, все как бы замечательно. Я, конечно, понимаю, что есть некие язвительные это самое, но я просто. Неудобно было говорить, когда это сейчас закончилось, я выхожу. Друзья, это очень уютное кафе «Мимино». Вот, мы здесь вечером, завтра будем еще проводить встречу с нашими партнерами. Попросили. Алло, приветствую, тут уже все свои. Словакия. Сервус, да. Всем привет, то есть это все. Мы все в прямом эфире показывали, так что это... Нас просили просто... Идет? Идет. Что-то не видно ничего. Так, всем привет. Да. And a lot of people see this broadcast about several thousands. It's amazing the coverage that social media has around the world. So everyone can become a little TV channel. Yeah. And broadcast. Because some TV channels don't even have some broadcasts. Кстати, на самом деле рот всякие публичные мероприятия тоже может транслировать по австралийскому перископу. Yeah, so I remember that when you've done your presentation at Ali Council, you were broadcasting it in a massage line. Yeah.
Ну, друзья, подходим опять к нашему... Сейчас заходим на Инотранс, с Витей, с Родом, с Виктором, с Алексеем. Говорили, контроль. Sorry, can I scan your ticket? Туда? Сейчас, друзья, безопасность, проходим. Сейчас, секундочку. Так, друзья, прошли безопасность. Сейчас вот мы, вон Виктор с Родом, едем, сейчас идем на наш стенд. Ну, заодно вы будете видеть, как всегда, выставку. Вот Род с Виктором. Сегодня, значит, скажем так, public days, то есть дни, когда на выставку приходят... Просто люди, интересующиеся, это уже не бизнес дни, поэтому сегодня мы видим гораздо больше людей, сегодня уже вон тут толпы ходят. Я думаю, что сейчас придем на наш стенд, будем смотреть, как у нас там обстановка, потому что сегодня планируют прийти много людей, поддерживающих Skyway, которые не попали в первые два дня. Вот, так что будем держать в курсе. Будем обязательно. Хочется поесть, если честно, немножко. Я сейчас на 20 минут отлучусь, перекушу какой-нибудь... сосиской. Да, видите, Виктор, то есть мы в режиме таком, мы-то с Алексеем успеваем позавтракать утром, так как мы живем на квартире. А сегодня в 8 утра мы начали вот, вот первую рабочую встречу именно по просьбе наших словакских партнеров, и Род очень любезно согласился и поехать с ними пообщаться. Вот, и это очень для них было очень важно, что не просто на стенде они приедут, посмотрят, а Род персонально выступил, ответил на вопросы. Вы все это видели в эфире. То есть это как раз работа с достойными партнерами, потому что Чехия и Словакия – это сейчас, наверное, самая крупная структура и по построению, и по привлечению инвесторов, инвестиций. Поэтому к ним и отношение соответствующее очень такое, ну, такое очень уважительное, очень хорошее. Сейчас подключаются наши партнеры с Канады. Здесь были структуры с Лондона. Ну, вот это как раз вот то, благодаря чему нам сейчас... Ну вот, друзья мои, пришли на наш... Еще раз показываю для тех, кто там, так сказать, только подключился, или кто представляет, что друзья у нас... Видите, вот уже наши... Мы знаем вас с чемпионата мира по футболу. Планируется проект. Что вы думаете о применении технологии Skyway в этом проекте? Возможно ли теоретически? Теоретически возможно. Единственное, что у нас очень мало времени. Чемпионат уже состоится 15 июня 2018 года. Осталось полтора года. Я думаю, что реально поставить на производство и возить туристов участников чемпионата. Но, наверное... К следующему большому мероприятию, который будет проходить в нашей стране и в городе. А как вы думаете, за сколько вот Unibike, прототип Unibike был построен? За сколько месяцев? С нуля и до вот этой стадии? Я не могу угадать и предсказывать. Я думаю, организаторы выставки скажут месяца. Вчера, когда Siemens спрашивал, фантастические сроки. Вчера, когда Siemens спрашивал, мы даже чуть-чуть пришлось, сам сказали год, потому что он бы просто посчитал, что это было нереально, да. А действительно, от момента проектирования до изготовления выхода станет 4 месяца. Причем это две машины. А сейчас вы подойдете, я вам специально покажу качество, чтобы вы просто оценили, так сказать. Причем мы уже же встречались на Самарской земле, у нас была делегация, возглавляемая как раз и наш мэр Олег Фурцев заинтересовался предложением данных новых технологий. Мы, конечно, хотели бы успеть это внедрить к 2018 году.
Но у нас есть большая транспортная проблема, потому как в районе города Самар нет перехода через реку Волгу. Ширина Волги в этом месте достигает 2 километров. И то, что сегодня нам рассказали на выставке, что не нужны опоры даже такой ширины. 400-800 да, метров. Да. Поэтому нам это очень интересно, потому что жители города перебираются, осваивают уже правый берег Волги. Там у нас идет строительство жилищных коттеджей, освоение сельхознаселения. И за рекой у нас вторая река, скажется, Самара, тоже идет строительство огромного жилищного комплекса на 110 тысяч, поселок Южный город. Поэтому нас тоже интересует такой местовой переход через реку Самара напрямую от железнодорожного вокзала, что позволит сократить и время в пути, и комфорт жителей добираться до работы обратно. Ну вот смотрите, мы специально сделали такой как бы обзорный сначала разговор, все. А сейчас давайте пройдем, посмотрим машины, посмотрим это, и потом мы с вами еще чуть-чуть как подведение. А друзья, это все, видите, вот там у нас там лайки идут, этот народ смотрит там, сразу входит, я вам потом покажу, сколько народу было в прямом эфире. Обычно сразу где-то около 1000 человек. Вот. Но это публичная компания, мы открытая компания, так сказать, как это. Дорогие друзья, а можно вам от кому-нибудь из наших ребят отдать? Как раз мы набрали журналов там на тему. Да. Мы же еще покупали Мартовский вагон в трамвай. Да. И мы там встретились с Катавским. Ребята, так, ну что, давайте тогда подходим. Вот. Давайте я уже. Это Леша, тогда давайте я Рода Хулка представлю. Род. Это наш вице-президент компании, это представитель SkyWay Австралии, бывший министр транспорта Южной Австралии, так и структура развития. Да. Представь тогда, Алексей. Guten Tag. Подвижной состав слушается систем. Если говорить о переходе. Самара, если она видит, что есть опасность, то она переходит в Hi.
Это вице-мэр Самары Сластенин Владимир Владимирович, первый зам. Вкратце, проблема очень как бы серьезная. То есть пробки — это самая меньшая проблема, огромное расстояние в Австралии, да. И помимо системы транспорта, есть задача также освоения труднодоступных местностей. И как первый подходит, вот фамилия такая сильно звучная, и тоже это очень символично. Соответственно, он начал первым, будучи экс-министром транспорта и инфраструктуры развития Южной Австралии, да, пробивать эту тему. То есть он поверил в проект, и несмотря на какие-то, может быть, сомнения коллег, он начал этот проект. Ну да, он сказал, оптимисты, пессимисты. Да. Ну и сейчас, в принципе, уже прошли переговоры по потенциальному проекту вместо расширения трамвайной линии в Аделаиде. То есть убедим, построим. Тоже и можно добавить, через компанию, которую Род Хук возглавляет, более 15 миллиардов долларов в Аделаиду инвестировано. То есть это еще и серьезная инжиниринговая компания. Вот. Так, ну что? Thank you, Rod. Okay. Thank you. Just one other comment. I looked at it in September last year and met Anatoly. I'm an engineer. I thought I went through all the designs. I thought it's brilliant. Так, звук должен быть, друзья. Ну-ка, напишите, есть звук, нет? Слышно? Да, есть, нормально все, да? Это написали? Отлично, отлично. Ага. Ну, вот видите, так сказать, это. Так, Владимир Иванович, ну, прошу. You are doing first steps of Skyway target project and Russia, maybe I hope second. Okay. Be lovely to work with you. Да. Thank you. Тогда это. Сейчас вот. Как же, так сказать, это? Вице-президент Сименса тут кого только не был. Тут был зам генерального этой Катарской железной дороги, вице-премьер Филиппин. Владимир Владимирович, да. Пока что не было. Прибавить сильнее. Леш, поставь это самое. Ну, выключай ты свою, так сказать, как бы это. Давай. Как сказал Гагарин, поехали. Да. Так вот, Владимир Владимирович, теперь... Все отключили, да? Значит, смотрите, вот эта энергия, которая сейчас вырабатывается, 0,2 киловатта, она накапливается. Вот этой скорости, да, вот этой энергии хватит, чтобы этот юнибайк ехал со скоростью 60 км в час. А вообще его расчетная скорость 150 км. Ну, это плюс аккумулятор. 100%, потому что он же на рельсе, он же подвешен на рельсе, и, соответственно, абсолютно... Ира, ты щелкнул? Ира, на мой телефон щелкнул. На твой нет. Вот, а сейчас я еще несколько вам расскажу. Не-не-не, сейчас это самое. Как? То есть у нас тут немец. А? Да, конечно, работает. Прям кондишн? Да, тут и отопление, и кондиционер. У нас тут позавчера немец приходил один, он совладелец Deutsche Bank. Он в два раза вот так вот, в два раза, так сказать. И мы его специально посадили, он сел, покрутил и сказал, все нормально, мне комфортно, да. Вот. А теперь, большое, да, а вот теперь смотрите весь вопрос, что мы сейчас дальше делаем, что это пространство, в принципе, вот мы, вы помните, как мы с вами рассказывали, ну, когда встречались с мэром, что мы, сейчас я включу,
Мы рассматривали это как спортивно-прогулочный комплекс, чтобы туристически вдоль Волги люди крутили. Да, круглогодичный велосипед, парковая зона такая. А дальше, вот когда мы ее начали делать, и вот сейчас сделали, потом ввели вот эту систему, то мы сейчас начали вести переговоры с IBM, потому что как только мы дали основу, что сюда можно установить мощный компьютер, то это становится зона, потому что сегодня разрабатывать мощный компьютер очень тяжело. Для него нужна инфраструктура. А у нас, смотрите, если кресло и это пространство, отстегивающийся блок, то, по сути дела, этот капсулу блок вы можно ставить дома. И у вас дома будет кресло, компьютер, мощнейшая штука, а потом вы в ней же можете перемещаться. И, по сути дела, логика Транснета, которую мы сейчас создаем, чтобы вот в таком вот блоке можно было из любой точки мира переехать в любую точку мира. Вот что такое Транснет. Не снимая своих тапочек. Так, ну вот, а теперь... А вот теперь просто, вот смотрите, просто как уже как мужчина, как специалиста, посмотрите качество изготовления. Просто вот скажите, так сказать, как бы... Это сделали все наши специалисты на нашем заводе, на нашей производстве. Просто Волжскому автозаводу. Просто, видите, так сказать, качество. У нас когда приходит Siemens, он говорит, ребята, это же на уровне там Ferrari, на уровне Mercedes. Просто я хочу... Как это... И все кресло, это, это сами изготовили кресло, эргономику, так сказать, динамическое кресло. Да, то есть это, вот это как раз и хотим показать, что не надо говорить, что мы ничего руками не умеем делать, там еще что-нибудь, там, когда говорят, в Беларуси или в России никогда не сделают. Все сделают, все можем сделать. Если, и самое главное, насколько это просто. Даже флаг пронести наш на Олимпиаде. Насколько просто. Ну а теперь давайте уже вот к Юнибусу. То есть это уже, собственно, машина, которая. Это Юнибайк, да. А это Юнимбус. Это маленький педаль. Да. Это уже микроавтобус, 14 человек. 14? Да, 14 человек. Значит, причем концепция вводится сразу. Следующая. Это же 14 вместится? Да. Это... Мы сегодня будем проводить эксперимент, сколько людей сможет поместиться максимум. Так вот, смотрите, мы концептуально специально вводим, что нет сидячих мест. Сидячие – это для беременных, для больных, потому что его скорость в городском режиме 150 км в час. В городском режиме. Сколько можно... У нас город 79 километров. Присаживайтесь, пожалуйста. За сколько? За 2 месяца? То есть, в принципе, в пределах 20 минут вы можете проехать из любой точки Самары. Зачем надо сидячие места? Поэтому логика такая. Вы зашли, как в лифт, проехали там 10-15 минут, вышли, и поэтому комфортность. Видите, он на две стороны открывается. И логика. А вот теперь смотрите, так, насколько... Инвалиды. Вот как раз, среда. Вот это как раз заранее заклад. У нас вчера здесь, давайте, у нас вчера был эксперимент, мы здесь показывали, как въезжает и как выезжает все. То есть именно, конечно, это все рассчитано. И вот эти места, которые они специально именно под инвалидов. Теперь смотрите пол. То есть это не просто так вот ради прикола, там ради этого. То есть это полная имитация травы. Вот, объемный даже. Из нового материала, да, видите, тут даже со стрекозами, да. Но, чтобы было понятно, в чем инновационность. Это сэндвич очень прочный, потому что нагрузка на него все-таки будет несколько тонн. И второй, через него идет, он теплый, он подогрев, то есть идет, не теряется энергии. Получается абсолютная объемность. То есть в чем сегодня проблема в метро? Вы заходите, вы сидите в норе под горой, под землей, с огромной духотой, с огромной скученностью людей, и при этом еще шум. Да, то есть сегодня метро крайне некомфортная вещь. А теперь представляете, здесь вы заходите, вы рельсы не видите, вы видите абсолютно пространство над собой, и зеленый пол – это просто как с точки зрения уже хорошего такого дизайна, что вы заходите и чувствуете себя абсолютно комфортно, вы видите небо, видите траву, я думаю, что и бесшумное перемещение. Что снег? Для колеса? Ничего страшного. Вот тут теплый пол, он же растает, конечно. А вот теперь мы любим задавать вопросы. Я вам задаю вопрос. Как вы думаете, вот на перевозке вот этот Юнибус 14 человек, то есть это микроавтобус, он перемещает со скоростью 150 км в час. А как вы думаете, какая мощность двигателя у него? Судя по тому, что там вес не очень большой. 25 киловатт. 25, причем это будет 4 колеса, они еще и распределенные, это не один. Сейчас мы покажем мотор конденсатор. Привод отдельно каждому. Отдельно каждому. И сейчас мы его покажем, где мы изготовили сами мотор-колесо свое, сами разработали, сами изготовили. Это конструкторское бюро Юницкого, которое полностью дает. И вот этот концепт, представляете, насколько простая система? 4 колеса, аккумулятор и чип управления. Сколько он будет стоить, как вы думаете? Можно его с микроавтобусом связывать? Сравнивать. С трамваем. С трамваем. Нет,
Пропускная способность, как я вам сказал, то сейчас можно выйти на 50 тысяч в час, можно и увеличить. Но вы сами сказали, нам для Самары не надо таких. Пока мало таких вообще в стране мест, где нужно тут какое количество людей. Но это может быть в метро из одной станции в другую, там в центре Москвы. Ну, да, так, там, может, и есть. Так это говорит о том, что сделаем путевую структуру, это просто будет удешевление. Нам не надо будет, чтобы они шли через каждые 2 секунды, они будут идти через каждые 2 минуты. Или наоборот, еще с запасом. Цена проезда. Конечно. Ну, как вы понимаете, если у нас двигатель в 10 раз меньше потребляет энергию, и строительство будет на порядок дешевле. Вот сейчас производительность, это соизмеримо с московским метро. Московское метро, тендеры открыты, мы все видим, $300 миллионов за километр они сегодня делают. Если стоимость проезда мы сравнивали с челябинским трамваем, то есть специально было сравнение, 2-5 рублей у нас возможно. Пока челябинский трамвай стоит 25 рублей? Да. У нас 2-5 рублей, остальное маржа, прибыль, раз, окупаемость городского электротранспорта, вот, который находится сейчас в каком состоянии в основном? Владимир Иванович, еще раз, вот просто вот теперь уже, чтобы посмотреть, посмотрите, качество изготовления, я вижу. Просто дизайн там. Это бук? Да, да, это да, бук. То есть, как сказать, это... То есть, чтобы вы просто... Экологически чистые материалы. Вот вы теперь как специалист, как сами, то есть, вот вы только что там говорили о закупках трамвая, посмотрите, то есть вот качество изготовления машины. Значок он упал. Абсолютно качество. У кого? Вон значок. А это, кстати, это не наш. Это наш значок. Это уже лежал здесь, значит. У кого-то от сумки. А, это вот, может, от сумки. Да. Сумки. Вот. Ну, очень символично, значит, вернетесь. То есть вот теперь вопрос такой, что при строительстве трассы, когда мы понимаем, что трасса будет покрывать все возможности, она будет давать возможность одним пролетом переходить через Волгу, соединять районы, и весь вопрос, что надо будет заказать, ну, для начала там около 50 таких юнибусов, потом, может быть, оно перейдет в сотню. Вот скажите, это решаемая сегодня задача? А теперь второй вопрос, который я вам задаю. А когда мы по нашим расчетам, это самоокупаемая, самофинансированная трасса, она может вполне финансироваться частным бизнесом и эксплуатировать. Это да. Же абсолютно новое. Сегодня никому в голову не приходит, что транспорт может быть бездотационный и строится за частные деньги. И не муниципальный, потому что во всем мире весь муниципальный транспорт, он весь дотационный. Дотационный. Во всем мире, где бы мы не взяли. Абсолютно верно. И вот сейчас, когда мы... Тот концепт, который мы вам говорим, это как мобильная связь. Были городские системы, а вышли мобильная связь, и она стала... доходную, это хороший бизнес. Вот да, точно так же Skyway и Transit – хороший бизнес. И вполне вот то, что мы тогда с мэром-то говорили, давайте первый выйдем на государство-частное партнерство, да. Сделаем компанию, которая не будет недотационной, и мы будем партнеры. Вы будете заказывать, вы будете давать землю, разрешение, мы будем привлекать инвесторов, будем строить и эксплуатировать. Кому ну, плохо-то? Надо бы создавать. Ну вот видите, друзья, в прямом эфире, первый вице-мэр Самары говорит о том, что, друзья, это вполне нормально. Вот вы видите реальных уже заказчиков, это же реально человек, который управляет городом, в команде управления городом. И он задает такие вопросы. Вот вам, друзья, в прямом эфире. У нас есть уже принципы такого государственного партнерства, и в этом году с подачи или с подачи, наверное, мэра, он внес новое предложение, что компании, которые инвестируют в развитие Самары более 100 миллионов рублей, освобождаются от уплаты налога на землю. Поэтому это тоже мы тем самым привлекаем инвестиции в город. Вот. Поэтому давайте... Идем вместе навстречу друг другу. Владимир Иванович, в прямом эфире это предложение, которое доработать соглашение, которое у мэра на подписи, чтобы приехать в Марьину Горку, посмотреть, как это работает, подписать соглашение и выйти на конкретный проект. Для этого мэр города Самары Олег Борисович меня сюда и направил. Ну вот, друзья, то есть я считаю, что договорились... В реальности этих вещей. Договорились о подписании соглашения, это сделано. Ну все. Спасибо. Друзья, так, пойдемте, я вам покажу еще мотор-колесо. Ну, друзья, видите, уже практически в прямом эфире. Вот, смотрите, а вот мотор-колесо. То есть это изюминка вообще всей машины. Изобретение этого ноу-хау, да? Ну, оно известно, оно сейчас многими применяется делать. Просто сделать его настолько компактным и мощным пока не удавалось никому. И вот теперь смотрите, их можно поставить. То есть он... Ну, где-то по-разному, от 2,5 до 25 киловатт, может быть. То есть такой мощности не надо. Вот сейчас для вот этого юнибайка их 4. Mm-hmm. Для юнибуса их можно ставить 8-16. То есть, и самое главное... Что... Да, это все... Это очень все просто. И представляете, насколько простая машина. Вот это комплектуется.
аккумулятор, у нас нет двигателя внутреннего сгорания, нет распредки, нет, нет коробки, экология, так сказать. Да. Так, ну что? Сам рельс перед... Вот у нас, вон стоит рельс, вон он, его видно, так сказать, это самое. Все то есть... заложены провода. Да, это струны, это как раз за счет чего, да, то есть это вот, да, и вот это как раз можно сделать практически любимый проект. Где лежит? Он катится просто по рельсу, так сказать. Да. Вот здесь рельс? Да. Это двигатель стоит. Он на нем висит. Он на нем висит. То есть это стоп. И более того, есть он на нем висит, и есть еще прижимное колесо с двух сторон, ага, которое прижимает его еще к рельсу. То есть сойти с рельса он в принципе не может. Так вот, такой рельс на всем протяжении, то есть долго 2 километра, как он зашел? Он, естественно, с провисом. Да, с провисом провис. Чем выше, тем конечно. На километре провис будет до 10 метров. Но это, более того, я вам могу сказать, что когда нам начинают говорить, давайте я переключу, там, а что у вас там фантастичного, еще что-нибудь. Там сейчас модно говорить про Илона Маска, там, с магнитной левитацией, еще что-нибудь. У нас, друзья, вот здесь вот электродвигатель, у него обмотка стоит внутри, статор-ротор. Так вот, у нас там тоже стоит, так сказать, магнитное поле, то есть у нас тоже есть левитация. Вот. А второй момент, когда он разгоняется под провисом, наш юнибайк, значит, он разгоняется без затрат энергии и тормозит без затрат. Ему двигатель нужен только для того, чтобы компенсировать сопротивление. А за счет того, что у него идеальная аэродинамика, то у нас затраты минимальные. Поэтому, когда он уйдет вверх и будет ехать еще, там мощность двигателя будет еще падать где-то до 50 км. Надо крылья сделать. Так, ну что, я просто это... О, Александр Васильевич, секундочку, это, сейчас я это вице-мэр сам, закончим Самары, да, и мы подойдем к этому, буквально извиняюсь на секунду. Ты можешь включить Алексея Материна на запись? Нет, сейчас я сам подойду сейчас. Так, ну что, пойдемте, так сказать, это... Так, приветствую. Так, а кстати, можно подключиться, хотите еще раз послушать. Я вас представлю тогда. Да. Алексей, давайте я вас представлю, чтобы вы вместе были. Это первый вице-мэр Самары. Здравствуйте. Тоже Владимир. Трамваи приехал закупать, так сказать. Это Руслан Катаров, вице-губернатор Челябинской области. Ну, да. Давайте тогда мы вместе. У вас там реформа идет, скажите. Идет. Местное самоуправление. Идет. Мы за вами пошли. И что? Тяжело. Сейчас вот выборы нам. У нас же выборы сейчас. Так, ну... В городскую думу, что ли? Нет, в областную, в государственную. Да. Ну и у нас 9 районов в городе. 9 бюджетов. Уже сделаны? Ну, друзья, видите, тут состыковались еще вице-губернатор Челябинской области, поэтому у нас объединенная теперь российская делегация одного региона. Мы два города, которые начали делать реформу органов местного самоуправления. Ну вот, отлично. Приятно. Все, Владимир, пошел, да? Увидимся, да. А мы еще с Колей здесь. Ну тогда сейчас мы тогда закончим. Вы занимаетесь, да, со коллегами, да. Да, сейчас с Алексей тогда начнет. Знаешь, как ты сейчас залезешь? Выставочный стенд, который выставляет Калита, дали только 20 пригласительных билетов. Пассажиры, максимальная способность для перевозки пассажиров этого подвижного состава, возможно, 200 тысяч человек в сутки. Ну, естественно, русским городам не часто нужны такие потребности в перевозках. То есть 50 тысяч человек в сутки абсолютно будет. А на скольки есть экономия? Что еще раз? Ну, сколько может быть? 10, 15, 20, сколько максимально? Подвижного состава на километре? Или? Это вот ширина. Хоть сколько. Не, вот смотрите, вот сейчас, давайте там, вот мы сейчас с Самары говорили, значит, это аналог воздушного метро, то есть аналог воздушного трамвая. Значит, по путевой структуре он может идти двух видов. Он может идти подвесной, вот он сейчас висит под рельсом. Да, может стоять навесной. Почему мы сейчас начали показывать, и именно с точки зрения изготовления технологий, это одно и то же. Но почему сегодня подвесной, на наш взгляд, более необходим, востребован и конкурентен?
Потому что вот мы сейчас в экотехнопарке строим трассу. Первый, вот сейчас идет монтаж путевой структуры первого километра именно подвесной, чтобы он висел. Экотехнопарк – это где мы сейчас демонстрируем путевую структуру. То есть отсюда машины поедут сразу на испытания. Ну, сначала промежутком будет транспортная неделя в Минске, где мы будем там, это же белорусская компания теперь выставляется, потому что у нас офис в Беларуси. И, соответственно, будем делать путевую структуру, уже заканчиваем ее монтаж. Так вот, она будет, в чем специфика? Она первый километр будет туда идти с 19 промежуточными опорами, а обратно возвращаться всего с двумя опорами. Будет 250 метров пролет, потом 400 метров пролет, и потом опять 250. То есть сегодня сказать, что это без удорожания путевой структуры можно сделать пролет 400 метров, сегодня не существует технологии, которая может это даже продекларировать. А мы выходим это в демонстрацию. Поэтому дальше мы будем увеличивать пролеты до 500, до 800, до километра. Поэтому здесь основная логика этого городской системы, что она может решать те задачи, которые не может решать никто. То есть без строительства мостов. Как она зимой? Ограничений не имеет? Нет, нет. Так как очень большие контактные напряжения, то никакой лед, никакая, соответственно, снег просто ей не мешает. То есть эту трассу не надо эксплуатировать, не надо чистить, не надо это. Она сама себя чистит. И это экспериментально уже. А скорость какая вот для этого вида транспорта? 150 км. Сейчас расчетная скорость, именно эксплуатационная скорость, это 150 км в час. И тот, и другой. И тот, да. И другой, да. Причем сейчас... Это персональный транспорт, это общественный транспорт. Еще никак не могу как-то... Персональный, а здесь еще вот вы рассказывали мне, что там можно педали ходить. Да, но это давайте мы вас пригласим, специально покажем, так сказать. Да. Друзья, сори, можно так сказать это? Очередь. Ой, тут столько народу, вчера первый вице-президент Сименса крутил педали, был такой довольный, счастлив просто, так сказать. Значит, смотрите, пока девушка крутит, это мы как раз это разрабатывали как прогулочный транспорт, спортивный, но... С точки зрения расчетов, 0,2 киловатта, который вырабатывает, вот эта машина будет ехать со скоростью 60 км в час только на велотяге. Всего у нее расчетная скорость 150 км в час. Что, крутит только задний? Да, это такой велорикша, так сказать. Mm-hmm. Как бы один крутит, второй едет. То есть это... Поехали. Вот. Я просто пока сейчас прошу... Вот эту машину спроектировали, изготовили за 4 месяца. Я просто хочу, чтобы вы обратили внимание на качество изготовления, там, как она сделана. Ну, это как бы ладно. Не, ну... Там не, важные, просто важные. Весь вопрос, что, друзья, это сделали сами за 4 месяца в наших лабораториях, в наших цехах. Это не где-то заказано, это сделали наши специалисты. То есть это тоже на это обратить внимание. Теперь там... То есть как работает, как это самое. То есть, а производили где? У себя, это на своих. В Минске, да? В Минске, да. Мы забрали все цеха, которые относились раньше к проекту Йо-Мобили. Вот, да, то есть у нас. В Минске, скажешь? Да, да, они были в Минске. И сегодня мы забрали и людей, которые там работали, и эти площади, которые. Карма плохая. Не, нормально. Не, более того, не, друзья, я могу сказать, что мы когда столкнулись с тем, что концептуально они предлагали, концепт был очень мощный. Они не довели до реализации, это просто по, ну, скажем так, по политическим соображениям. Вот тут мотор-колесо, которое вот я сейчас покажу, где-то есть, это, в общем-то, очень серьезное решение. Сегодня весь мир выходит на концепцию мотор-колеса. Поэтому они... Да, пойдемте, так сказать. Это вот как раз изюминка, это, собственно... Основа концепции, технологии. Вот это вот может быть от 2,5 до 25 киловатт. Вот этот электродвигатель. Это мотор-колесо. Это сразу то, что катится. Да. Вот здесь их находит, там может стоять 2, 4, 6, 8. Вот. И, соответственно, вот это все. Представляете, нет ни ДВС, двигателя внутреннего сгорания, ни коробки, ни распредки. Ничего. Это вот весь блок. Здесь этот, да? Вот тормозной блок. Нет, в общем, вот это едет прямо по рельсу. Вот это едет по рельсу. Да. Это стоит. А вон рельс, то есть вот как мы специально повесили, видите, так сказать, внутри струна натягивается, и вот это вся путевая структура. А, и он при этом вырабатывает электричество, что ли? Нет, электричество дает аккумулятор. Да? Да. Но сейчас мы прорабатываем, там будет и запитываться электричеством, то есть электрифицированное, то есть по рельсу будет пускаться контактная сеть, и он, соответственно, будет запитываться прямо от рельс. То есть эта система вообще очень простая. И вот это позволяет вот этому нашему юнибусу двигать. Сейчас для сравнения
у нас стоят там машины, подвесные трамваи, где электродвигатель, так вот у них блок этот весит 2,5 тонны. А вот так вот сейчас туда за Сименс пройти, там есть подвесной трамвай, который... Вот, вот у них, вот, вот мы специально сделали сравнение, вот этот блок и них выполняет ту же самую задачу. Подвешивает трамвай и движется, но у них 60 км в час, у нас 150 км в час. Там это не ваша машина, нет, да? Конечно. Нет, конечно. Это традиционная сегодня электромашина, железное колесо. Кстати, уже у трамвая сегодня колесо. Просто можете представить? То есть сегодняшнее колесо у трамвая, оно ставится, едет, то есть, и вот это все, вот, вот, вот она инновация. То есть у нас это все там весом там, 5-6 килограмм, понимаете? И дальше у нас их может быть там 8-10, сколько в зависимости от необходимости. Вот. И, соответственно, я вот только что сейчас, Володя, это вид Сумера Самары, это, я говорю, вот смотри, вот, вот двигатель, ну, вот, вот подвижной состав, аналог метро, едет со скоростью 150 км в час. Как думаешь, сколько мощность двигателя здесь? Он так крутил, ну, где-то около там 30-40 км, 25 киловатт. Сегодня можете представить, что автобус или трамвай, который везет 14 человек, с, соответственно, с 25 киловаттами. Вот, поэтому здесь инновационно все. Вот все, все, что мы сейчас делаем. То есть решетки, миллион долларов на километр стоит вот этого или вот этого? Вот этой. Да, именно городской системы. Это и три нам, Алексей. Нет, три, вот это, смотрите, опять же, это все будет в зависимости от проекта. То есть какие пролеты, сколько станций, какая, сколько подвижного состава. Ну, а у вас да, есть сейчас, там, грубо говоря, расчетное максимальное расстояние между пролетами? Вот вы говорили 250, 400. Вот сейчас мы... Вы еще будете это тестировать? В экотехнопарке мы сейчас строим. Мы сейчас строим первый километр с пролетами по 50 метров. Ну, там 40-50. Это на километре 20 опор. Саша, ты, Саша, говорил о том, что вы готовы там плотные истории строить очень со своей... Нет, смотрите, мы работаем сейчас вообще... У нас структура какая? Вот эта белорусская компания, которая представляет, это научно-производственная компания, которая именно разрабатывает и строит экотехнопарк. А есть созданный специально ряд финансовых структур, это венчурные фонды, которые сейчас финансируют, а сейчас вот буквально через час приедет сюда представители, ну, таких фондов, как Eiffel Group, приедут представители еще ряда очень крупных фондов, которые уже начинают рассматривать как инвестиционно. Поэтому мы завязываем производство и возможности финансирования. И, да, и мы на себя берем задачи и привлечения инвесторов, не только как мы сейчас работаем, да, тоже... не только сегодня, как мы работаем вот по... Вот то, что мы с вами проговаривали тогда в Москве, я правильно понимаю, что если мы подписываем какое-то соглашение там, о взаимодействии и так далее, то вы затраты на структурирование проекта, вот на этап, да, берем на концепт стадии, там, да, основания, да, инвестиций, да, вы готовы взять... Конечно. То есть мы выходим на что мы сейчас прорабатываем, в том числе вот и с Чеченской Республикой. Сколько времени вам нужно на вот эту концепт-стадию, на предпроект, на проект сам? А нужно у вас... Тех задания, потом нужны данные. Но вообще это надо начало работы. То есть, вот мы бы предлагали как уже с точки зрения именно структурирования работы. Мы бы предложили подписать соглашение, соответственно, пригласив вас уже на ходовые испытания, чтобы вы увидели, что это ездит, работа. А потом в несколько этапов. Первое – разработать концепцию, потому что нельзя делать один проект. Вот мы с Самарой начали говорить, ну давайте вдоль там набережной построим одну трассу. Но это ни о чем, то есть какой смысл нам сейчас строить этот поток? Я-то думаю, что-то типа Миазлотоуз. Ну вот. Через солнечную даль. Миазлотоуз, Челябинская пересечка. Ну, надо бы проговорить на трафик, конечно, конечно. И показать места. Да, как раз центр, который будет развиваться между городами. А там трафика будет достаточно? То есть или на Челябинск сразу не замахиваться? Может быть, какую-то часть Челябинска? Общественный транспорт в какой-то части Челябинска. Нет, просто Челябинск сложнее. Миазлотоуз, в смысле просто, Миазлотоуз – это моногорода. И это можно попробовать сделать, что это инфраструктура. Это инфраструктура? Да, конечно. На это можно взять деньги в фонде моногорода. И второй вопрос, очень важный, который здесь внутри сразу закладывается, это и линии электропередач, то есть это коммуникации, и оптиковолокно, то есть это универсальная система. То есть она сразу решает не только транспортные задачи. Это все входит вот в ту, да, стоимость? Все входит, да, в стоимость, да. Ну, вот я тебе говорю, что вот история, сколько городов, сейчас можно ее
Мы рассматриваем сейчас, мы рассматриваем Снежинг сейчас в Томской области. Там еще уникально, почему? Потому что там есть элементы вечной мерзлоты, и там вообще они трамвай поставить не могут, потому что эта история длится уже лет 50, и не могут ее решить. И вот мы сейчас ее предложили решить, что, потому что нам в вечной мерзлоте опоры ставить, в принципе, сложности нет никакой. Ну, то есть это технологично решается. То есть это тоже как по подходу. Поэтому давайте да, готовить тогда соглашение. И в рамках соглашения уже пропишем, что мы должны сделать, как мы должны сделать, какой документ должен быть. То есть, я думаю, может быть, когда получится соглашение, то вообще положить это как календарный план график, что мы делаем. Тогда это формирование ключевого, да, выездное место, да? Да. Наверное, так вообще, когда понятно, как... Вот. И, естественно, вот мы, как именно компания, предлагающая технологию, почему мы хотим начать именно с... Него и сделать в целом. Так вот, смотрите, мы хотели бы что вам предложить, что мы бы написали вам концепт, стратегию. Потому что мы знаем ряд возможностей технологий, которых вы сегодня даже не предполагаете. Частично стратегия уже была описана. Возможно, вы получали документ, аванпроект. Вот недавно мы отправляли господину Филиппову. Это начальник управления Министерства транспорта. Если вы отправляли эту броску, тогда я был убитым. Дубровскому также отправляли, то есть через определенные контакты. То есть вы уже делали какие-то предварительные проработки? Да, то есть начато было, но, естественно, нужно прорабатывать по конкретным нужным, необходимым вам проектам. Челябинск, я могу сыграл определенную роль. Вот я могу сказать, вот этой идеи, концепции год назад не было. Мы приехали на нашу конференцию в Челябинске, когда поговорили там. Ну вот мы свою проводили конференцию с нашими инвесторами. Нам сказали, что есть потребность в легкой системе. Скоростных именно сложных. То есть не рассматривать проект в Челябинске, в Екатеринбурге. Это было год назад, где-то в августе, да. И мы, соответственно, проводили. Да. И мы вот сделали, и потом приехали к генеральному конструктору. Именно вот эту конференцию. Да, научно-производственную. Показывали слайды, объясняли технологию. И, соответственно, привлекали инвестиции. И когда мы вернулись к генеральному конструктору, говорим, вот есть потребность вот такая. Так вот, и она родилась сначала как концепция, потом проект, теперь машины, все. И мы можем сказать, что Челябинск к этому сыграл самую такую прямую роль. Потому что они, так, а мы первый проект хотели сделать. Пробивали, пытались и называли его как проект «Поехали». То есть маркетинг продукт. Челябинск же это. Давай их с Лобко связываем. Угу. Вот эта вот история. Ну, еще раз говорю, ее можно взять под... То есть там у нас первый. Соглашение готовим? Соглашение. И начинаем разрабатывать проект под... Еще раз. Лобкоуст МИАС через Солнечную долину. У нас пассажиропоток там хватит. Так а мы его сформируем еще сейчас весь вопрос. Нет, ну чтобы это окупалось. Окупаться-то оно будет. То есть там у нас есть сиротин, который будет готов, если что, окупать. То есть, если все пойдет через него, у него будет станция. Ну, то есть смотри, МИАС Златоуст там по прямой сколько получается? Километров 40? Меньше. То есть это получается вот условно там 30 миллионов долларов. Да? Там получается 10 миллионов, 20. 20. То есть вот 120. 12 миллионов долларов. 12 километров? Ну 20 миллионов долларов, миллиард. Да. То есть они там должны создать 1200 рабочих мест. Себе, с учетом, что это же ляжет на туристическую инфраструктуру, это в автомате даст все и места, и... Туристических вас... Не, ну просто получается, это что они будут ездить друг к другу, МИАС Златоуст. Ну, то есть... Ну, то есть, если бы мы из Челябинска кого-то подтягивали... Ой, сертификация это отдельно. Ну, то есть, мне кажется, вот это... Смотрите, сейчас мы тогда это отвечу, потому что много задают вопросов. Ну, то есть, зачем вот им друг к другу ездить? То есть за тому, что ездить кататься на Солнечную долину, а МИАСу ездить... Эти два города, один более депрессивный, другой более прогрессивный. То есть вся основная задача для ускорения экономики – ускорить передвижение людей. Это дает 2-3%. Вот и все. То есть и одна из основных задач, то, что говорил Михаил,
говорил Дмитрий, это как раз сделать связь между малыми городами. Да. Это огромный ресурс, которым мы не пользуемся. И вот как раз вот для этого это вся идеальная система. Как правильно это подвести подход малых городов, это вот мы это опишем. Давайте вот как раз вместе это проработаем, сделаем. Мы там свою научную школу подключим, вот то, что мы делаем. Мы сейчас работаем, я говорю, там, мы долгое время вообще от России пока нас не звали, мы не работаем. Мы пишем сейчас концепцию для Молдавии, мы пишем концепцию для Монголии. Сейчас у нас готовят для Абу-Даби, мы готовим для Боливии. Вот сейчас вчера прям было официальное приглашение в Филиппин. Я прибыл в представитель. История с этим, с лицензированием? Сертификация. Сертификация это очень все много путают. Сертификация это система безопасности. То есть то, что мы сделаем, должно соответствовать всем требованиям безопасности, где это СНИПы, где ГОСТы, где там. Так вот, мы при проектировании сразу закладываем самые высокие стандарты в любой стране. Нет, нужно, чтобы у вас Ростехнадзор придет. Естественно, Ростехнадзор придет, когда строить, то есть когда надо давать разрешение на строительство. Не проектируем, мы сейчас это делаем в Беларуси, по белорусским СНИПам мы это сделаем. Потом экспертиза. А потом экспертиза, естественно. Мы же у вас экспертизу пойдем. Естественно. Но в экспертизу готовится уже готовая машина, предоставляется. Когда готовая машина спроектирована, изготовлена по всем уже заранее завышенным требованиям, то дальше делайте экспертизу, как вы хотите. Понимаете? То есть Лена говорит о том, что нет стандартов именно для этого вида транспорта. Конечно. Поэтому мы сейчас сертифицируем, мы это сертифицируем все по отдельным узлам и агрегатам. То есть машины. Работа можно на союзную сертификацию. Конечно, да. Я могу сказать, что вот инженер, мы только что прошли всю экспертизу экспертного совета при Минтрансе. И вот Виктор прямо после этой выставки едет как раз в Минтранс докладывать о том, что мы сейчас делали. Естественно, каждый шаг, который мы делаем, он разложен. То есть у нас путевая структура, она идет сейчас как мостовые вантовые конструкции. Как вам. То есть подвижной состав, это как электромашины, электропоезда второго уровня. То есть они сертифицируют, а сколько выставка будет? Завтра последний день. Ну, завтра, я так понимаю, у вас и будет отдельная презентация. Да. Ну, это уже, когда приезжают... Наш один из главных партнеров, это экс-министр транспорта и развития инфраструктуры Южной Австралии. С помощью компании MBA, это высшая консалтинговая компания, которая как раз-таки анализирует серьезные транспортные, просто инфраструктурные решения, мы у них прошли... все как бы вопросы, поэтому вот с нами если будешь. С ним тоже может быть пообщаться, потому что он находится на нашем стенде сейчас. То есть там продумывается стратегия вообще комплексно по Австралии. То есть тестовый участок вы абсолютно правильно подразумеваете, допустим, МИАС и Златоуст. И, соответственно, это тестовый участок. И ну, желательно, чтобы он был окупаемым, естественно. Там тестовый участок между двумя участками университета экологии. Она должна быть не то, что должна, мы сразу считаем, это самоокупаемая система. Самоокупаемая система. Это зависит от трафика. От трафика, конечно. Она здесь же нет ни билетера, никого нет. Нет. Автоматизированная система. То есть она, ну, то есть, как на этом, ты купил скипас, зашел внутрь, сел в нее. Даже не сел, у нас все, да, только встал. Сидячих мы по концепции мы предполагаем, сидят только беременные и больные. А остальные все-таки скорость перемещения 150 км в час. Да. То есть. Ну вот, грубо говоря, вот эти 20 там, с чем-то километров, сколько она будет? Ну, считайте, 150 км в час, 20, но это значит... Разгоняется, разгоняется сколько? Ну, с этим электродвигателем мы будем разгоняться ровно настолько, сколько нам позволит комфортность. Вот, кстати комфортность, говоря, вопрос. Да. Вот, предположим, если она едет со скоростью 150 км в час, а потом что-то там у нее заклинило по пути, и она резко тормозит. Соответственно, все эти 120 там, человек, которые здесь набиты, как сельди, они... там спрессовываются такую котлетку. Это вопрос хороший. Просто при управлении электроникой это фактически интернетовская система. Это движущийся аккаунт.
И у него не может там такое произойти, что он завтра что-то встал там. Ну, это только если теракт или что-то взорвали, или что-то здесь. По тросам или по... Нет, по рельсу. Мы как раз показывали, что это вантовый рельс, внутри которого находится преднапряженная струна. Почему называется струнный транспорт? Потому что мы армируем рельс. И получается внутри, да, очень... Он внутри идет с провисом, с прогибом, а поверхность получается идеально ровная. Вот. В этом как раз и есть это одно из основных ноу-хау. И дальше есть определенная конструкция анкерных опор, которые принимают это напряжение. И вот как раз все ноу-хау заключается в том, чтобы... 20 км стоя, это сколько? Не, ну то есть, ну, там, если 6 минут. Км в час, это фиги. Ну это 6 минут. Там, да, а чем обеспечивается безопасность? То есть, что вы говорите, это все там... Ну не 6, не 6, там 8 минут с учетом разгона, ну то есть где-нибудь там, ну 12 минут, условно. 12 минут. Вот. Поэтому мы почему не предусматриваем сидящие места? Потому что зачем, когда человек едет 10-12 минут, для него строить систему? И более, и пропускная способность войти, выйти, все, это только вот инвалидов. То есть у нас предусматривается, если беременные, больные, они сидят, если инвалиды, значит для него коляска, соответственно, это самое. Ну, у вас тут, ну, хотя там это платформа. Конечно, конечно, это выезжает. Потом, вы же не забывайте, что он же висит, он же подвесной, поэтому он подходит на тот уровень, который нам, в принципе, надо. Вот, так что это. Интересно, конечно, посмотреть, понаблюдать. Нет, нет, ну, по крайней мере, тут уже вживую, а не в буклете. Нет, ну, прототип, да, работает. Здесь, друзья, мы вам просто говорим, здесь на выставке проходить нельзя. Нет, это понятно. Мы в данном случае про Минск. Поэтому мы говорим, мы вас приглашаем, в Минск. Давайте приедем, посмотрим это все. А какие там сроки у вас окончания строительства? До конца зимы. До конца зимы мы будем демонстрировать. Нет. Когда вы начнете демонстрировать? В конце октября, в начале ноября, вот это уже поедем. То есть сейчас идет уже монтаж путевой структуры. Ну, где-то к середине ноября будет уже первые пролеты. Ну, под Минском. Это 60 километров от Минска, это Мариногорка. То есть мы предлагаем организовать первую встречу непосредственно научно-производственного конструкторского предприятия, чтобы познакомиться с процессом производства, инженерным бюро и так далее. Познакомиться лично с Анатолием Эдуардовичем Минским, проехать на Экотехнопарк, на Мариногорку. И вторая встреча, этап, ну, на первой встрече мы подпишем рамочное соглашение, которое сейчас согласуем. Это вице-губернатор Челябинской области, да, то есть. Ну как? Ну, интересно. Не знаю, как это на высоте вот так вот быстро ехать. Со скоростью 150 километров. А чуть-чуть добавить нагрузки. Перемещающимся в будущее. То есть, можно. А эта штука будет запасная, что если вдруг... Не-не-не-не-не-не-не-не. Это большой концепт. То есть, вот этой энергии хватит, чтобы она ехала 60 километров в час. То есть вот когда их будет миллиард, и будут вырабатывать эту энергию, то есть будет перемещаться миллиард человек, но при этом не будет выработана энергия, которая бы выработала 47 атомных станций. То есть понятно, да? То есть это, если все крутят, это просто мы питание реально будем переводить в движение. Этого концепта еще никто не может дать. А это же и фитнес, это же и здоровье, и это электричество, это энергия. То есть понятно, да, какая это энергия? Это 0,2 киловатта, 200 ватт. Кстати, каждый будет это сам. А вот теперь просто это, если говорить уже с точки зрения расчета, и почему мы вот это считаем основным блоком транспорта будущего, это кто мало понимает, что мы сейчас ведем переговоры об установке сюда бортовой компьютерной системы. Александр, я просто это по бортовую систему. Так вот, бортовая система. Сейчас здесь будет стоять примерно на уровне, ну не то что на уровне, а здесь будет стоять Watson, который сейчас разрабатывает IBM. Ну, чтобы было понятно, это по мощности все компьютеры. А зачем ему такая мощная бортовая система? Нет, это не зачем ему. Сегодня есть. Это тот, кого они уже сколько, лет 10 уже? Да. Не, вопрос в чем? Они сделали этот искусственный интеллект, это тот, кто работает, его некуда поставить. Он даже как доктор. Ну, а здесь-то он зачем? То есть здесь же не такой большой объем там. А в этом как раз есть. Здесь он будет стоять, и вот это пространство вот с таким компьютером, то есть он будет, этот блок будет стоять дома. То есть, грубо говоря, это рабочий кабинет, где стоит компьютер, стоит аудио-видеосистема. Ты на ней выезжаешь из дома, цепляешься к струне, поехал. Более того, если тебе надо в Париж,
Если надо в Париж. Ну вот об этом лучше пока не говорить. Представляешь, пройдет там лет 40, и мы с тобой. А помнишь? Не 40. Александр, только не 40, а 5. 5? 5. Это оптимистично. Друзья, вот это, чем мы сейчас пользуемся, перископом, сколько лет назад мы об этом вообще услышали? Если бы кто-то сказал в 2000-м... Ну да, это тут, же... А вы не представляете, с какой скоростью... То есть вот когда сейчас говорят, а сколько будет строиться километров дорог в сутки? Вы сейчас даже... Потому что это все будут собирать, строить, делать роботы. Роботы. Но это нужно будет... старые куда-то девать. А еще. Что, какие старые ну, чего? Существующую инфраструктуру. Да она умирает с такой скоростью, что она умрет сама по себе. Она же остается. Ну, примерно, как раньше были лошади, потом появились автомобили. Так что вот считайте, поработали. Что если вы хотели или это прикоснуться к будущему, то вы реально к нему прикоснулись. И вы даже, очень интересно. И вы даже в нем... Первый раз ко мне подошла девушка весной. А вот эту историю. Как она была не убедительна. Мы более убедительны. Ну и нет. Вот самое главное, вот это. Вот это я хотел сказать, самое главное. Убеждает вот это. Картинки рассказывать можно сколько угодно. Картинки. А когда сидит специалист и говорит, ребята, а когда сделаете машину, а не макет? Когда Юнибайк присел, вице-губернатор. Следующий этап убеждения, конечно. Это скорость. Нет. Демонстрация движения. Да? Да. И мы сейчас как раз, друзья, мы вас туда и приглашаем. То есть мы же не говорим бла-бла-бла слова. Давайте соглашение. Мы приедем. Обязательно. Соглашение еще раз. Вот. Саша все подготовит, я его подпишу. Это мои полномочия. Вот. А как раз можно даже приурочить, подписать, можно прям пригласить Марину Горку, чтобы приехали там, подписали, познакомитесь с генеральным директором, вообще с автором этой идеи. Эта идея авторская, то есть как это ни странно. Вот, была российская технология, теперь белорусская. По знаку поговорим? Да, давай это самое, Родов. Родов. Да. Леша, у меня 5. Так, Слава, ну что, тогда это буквально прям два слова, я это самое, опять как, просто для людей просто реальности услышали, посмотрели, как бы как впечатление? Точно впечатляет, очень интересно. Если те заявленные параметры, о которых вы говорите, то нам точно интересно посмотреть это, как на инфраструктуру, базовую инфраструктуру для передвижения наших граждан внутри региона, так и на межрегиональном проекте Челябинск-Петербург. Если вы готовы с нами его посчитать, то так, давайте сделаем так. Двойной обсчет. Да? Скоростная магистраль железнодорожная и ваша скоростная магистраль, но подвесная. Да? Да, то есть сразу на перспективу. Давайте посмотрим. Конечно. Ну, а может быть инвесторы скажут, мы хотим вот это проинвестировать. Да, тем более инвесторами мы можем тоже отчасти заняться. Я как раз вам хочу сказать, что мы когда приедем, с нами приедут еще и ряд инвесторов, так сказать, которые также будут готовы рассматривать этот вопрос. Ну, я просто показываю, как это работает. Я немножко знаю. В режиме просто, так сказать, а вообще просмотров. Вчера сделали 9 репортажей, более 15 тысяч просмотров. То есть интерес колоссальный, интерес идет. Нет, ну видно, что у вас... Тут народ толкается. Да, количество, да. Всем интересно. Да, лишь мало кто что поставил в итоге. Очень бедная экспозиция. Да, и вот Рот как раз сказал, что, говорят, инновации, они реально здесь, они реально... Их можно потрогать. Вот, те поезда, которые на улице стоят, ну... Мы в них и так ездим. В них и так даже в Челябинске. Да, да. Вот. Ну, а когда про Ватсона, когда еще в своих тапочках, еще когда в Париже, но это пока говорить не будет. Это пока не для стратегии. Ну, все, спасибо. Очень приятно. Друзья, давайте. До встречи. Александр. Да, Александр, давай. Счастливо. Привет. До встречи. Так, ну давай. Давай тогда 3 минуты для комментариев, так сказать, как бы это. Вот, друзья, только мы закончили, видите, это вице-губернатор, который отвечает за транспорт Челябинской области, это представитель в правительстве, вы видели, все, посидели, покатались, я специально, я извиняюсь, что прерывался интервью, сдохла батарейка, прям самый ненужный, я даже поставил аккумулятор запасной, все. Да. Нормально все.
Так, друзья, Настя, как настроение? Заканчивается, да, по-моему, все. Да, устали, конечно, но настроение боевое. Так, Михаил, как в конце рабочего дня? Чудесно, как в начале. Доски не сдаются. Да. Так, Алексей, как конец рабочего дня? Супер вообще. Энергетика в конце рабочего дня, кстати, заперла. Немножко не заперла при общении с вице-губернаторами. Но вот главную цель мы достигли. То есть рамочное соглашение будет подписано. Леша, я прокомментирую тут вопрос в впечатлениях. Так, как наши друзья с Молдавии и Италии? Очень сильно понравилось. Даже не верили, что вот сколько людей поместится там. Да, я вот скажу честно, я сомневался, что там как бы поместится. Я думал, там как котлеты будут. Ничего, есть как бы пространство, то есть не нарушаем друг друга. Надо образовать. Не, нормально. То есть в метро в час пик хуже? Я был в Москве, был в метро как бы намного даже хуже. Все. Лена, спасибо. Спасибо, Оль. Ну, я тоже там была. Я думаю, что нам не придется там 18 человек стоять. Думаю, будет быстрее посадить, быстрее, свободнее. Все, будет легче. Да. Так. Это как день работы? Да, мы работаем. Партнер с Эстонии. From Estonia. Yes. Мы стараемся найти общий язык и говорим о новых вещах, которые можно сопутствовать уже с нашей. У нас просто традиционное подведение итогов. У меня тут персональный рабочий кабинет. Вон там, видишь, я сейчас закручу. Мы все посидели в этом кабинете. Спасибо. Так. Оскар, как рабочий день? Отлично. Целый день здесь, на ногах, об усталости и практическим чувством. Восторга от тех, того всего, что мы здесь сегодня видели, эти дни видим, еще завтра увидим, и с кем мы познакомились, ребята, это будущее. Садитесь с нами вместе, вы видели, как мы заходили, сколько нас человек, садитесь. И, в общем, скажем так, наш поезд подошел, кто с нами садится, и мы едем, кто останется на перроне, очень долго, очень-очень пожалеет потом. Молодцы. Так, не знаю, там ходит Бабурин, разговаривает. Виктор, занят? Под конец дня два слова скажи. Я просто сейчас слушал как раз выступление Рода Хука по радио в утреннем выпуске, там какой-то Радио 2 называется, новостной канал по радио. Вот. Сейчас слушаю как раз, как наш уже директор, наш партнер презентует в австралийском СМИ нашу технологию Skyway. Сегодня был бизнес, вчера бизнес не закончили, сегодня были на публичные дни для всех посетителей, приходили просто заинтересованные люди. Были сегодня и делегации из Челябинска, и делегации из Самары. Это то, что касается наших, скажем так, близких соседей. Я уже как белорус говорю. Ну вы же белорусская компания, вы же представляете белорусскую компанию. Вот. Ну, сегодня было людей еще больше, чем вчера и чем позавчера. Сегодня были наши сторонники. Как бы интерес людей, которые подходили просто со стороны, как обычно, огромный, как обычно, наши соседи из канатной дороги смотрят на нас с завистью, потому что у них там два человека на стенде, у нас тут, не знаю, 222 человека на стенде, наверное. Вот, так что, ну, показали все отлично. Сегодня даже провели вот по концу дня эксперимент, не знаю, Сергей Анатольевич говорил или нет, по поводу вместимости вот нашего небольшого подвижного состава Юнибуса. Он рассчитан на 14 человек. Ну, мы туда решили чуть-чуть за запасом и вместили 17 человек. Включая уважаемого редактора газеты Financial Futures Криса Пламба, который американец и который довольно таких серьезных, внушительных американских размеров. Тоже он к нам присоединился с большим интересом и изучил проект. Вот скоро Сатьянов появится в его журнале. Вот. Так что работаем, что еще один день остался. Выставки все отлично, полет нормальный. Всем привет. Все, спасибо, Виктор. Так, ну вот, друзья, это такое блиц-интервью из тех, кто уже все, стенды закрылись, выставка закончилась. Вот. Сейчас мне там место освободят в моем. Так, а свет там зажигается, да?
Сейчас, чтобы свет не гас. Это самое. Вот я сажусь в свой. Так. Че, как свет запустить? А нужно закрыть дверь, ага. И потом нажать на вот здесь в Controls. А, все. Все, спасибо. Ну вот, друзья, я теперь в персональном юнибайке. Вот. Ой, слушай, кто-то с этим хайперлупом, так сказать, давайте я его выкину, так сказать, потому что сколько... Я сейчас отвечу, если еще раз как бы будет, тогда буду выкидывать. Друзья, я вчера четко сказал, что про хайперлуп Михаил с Никитой сняли очень хороший репортаж, и он буквально, ну, наверное, сегодня вечером или завтра появится на основном канале Skyway. Поэтому хотите смотреть и хотите нет, чего надались, так сказать, на этот. Вот. Давайте теперь по подведениям итогов, по работе. Конечно, друзья, начал день, вы видели по трансляциям, начали в 8 утра с конференции. Рот очень здорово там выступил. Это перед нашими активистами, перед нашими структурами из Чехии и Словакии. Вот. Они попросили, чтобы мы сделали персональную встречу. Естественно, мы на эту встречу не могли не отреагировать, потому что это серьезнейшие структуры, серьезнейшие люди. Они очень активные инвесторы, я уже говорил, очень серьезными суммами каждый месяц. Это увеличивающийся поток. Поэтому было очень интересно, очень конструктивно. Вот. Потом тут вопрос еще был, в чем очень интересный и очень такой важный. Кстати, кто смотрел, там даже всегда умников всегда, что почему такие переводчики там непрофессиональные, почему вы в таком кафе собрались, они сняли там рядом Кемпинский 7 звезд и не заплатили там 10 тысяч долларов за 2 часа. Друзья, у нас не было задачи потратить деньги, но у нас задача была встретиться с активистами, встретиться с нашими партнерами, рассказать. И тут задача была выполнена. Другой задачи у нас не было. И мы очень плодотворно отработали. Вот это недалеко было от выставки. Потом мы приехали с Родом, Виктором Бабуриным и Алексеем Суходовым сюда на стенд. Продолжилась дальше работа. Народу было сегодня больше, чем вчера. В постоянном таком подходили инвесторы. Сегодня у нас уже такой день, когда много приехало со стороны, ну, уже людей, которые пообщались. Значит, было несколько официальных делегаций. Был Владимир Сластенин, это первый вице-губернатор Самарской области. Мы с ним встречались, общались. Его мэр специально послал туда. Вы посмотрели интервью с ним. Очень конструктивно договорились. Он прямо в прямом эфире дал свои отзывы, дал свою оценку. Мы договорились, что делегация Самары в ближайший прям месяц приедет в экотехнопарк, и мы подпишем именно соглашение о дальнейшей работе, о разработке стратегии с использованием Skyway, о строительстве первых трасс. Вот, очень, ну, посмотрите, я не буду анонсировать, просто моя задача сейчас сказать именно как итоги дня. Получилась небольшая накладка. Мы ждали чуть позже делегацию Челябинской области во главе с Русланом, это вице-губернатор по транспорту Тагиров. Значит, соответственно, получилось так, что я еще не закончил с вице-мэром, первым вице-мэром Владимиром Сластениным. Вы видели, он очень такой добродушный, ему очень понравилось, тем более, что они только что рассматривали возможности покупки там трамваев, и чешских трамваев, и бомбардьеров там. Все, ты пришел, посмотрел, ну, конечно, впечатление совсем другое, тем более, что мы готовим с ними соглашение. Вот. И тут же включились в работу с... Я переключился уже с Челябинской делегацией, там был руководитель представительства в Москве, соответственно, и вот этот вице-губернатор Руслан. Очень, я могу сказать, конструктивно поговорили, интересно было, то есть они также рассматривали и проект Челябинск-Екатеринбург скоростной дороги, и городской системы, и по ощущениям, по представлениям все было видно, что очень интересно, что очень как бы интересный подход. То есть и даже разговор был такой, но они все-таки довольно-таки молодые ребята, талантливые ребята. Вот. И на вот, Руслан, конечно, сегодня он выдал нам хит. Сегодня обязательно прям, наверное, по чатам или уже, ну, в смысле, сейчас готовится репортаж нашей службы. Михаил Кириченко уже
запустил этот процесс. Это, причем, друзья, это абсолютно получилось импровизировано, абсолютно не специально, просто так, как это была и прямая трансляция в Перископе. Это вы тестируете что-то, да? Все. Просто, друзья, пока это идет, тут к нам пассажиры в Юнибайк напрашиваются. Видите, уже приходится зайцев брать. Вот, это я шучу, конечно, так сказать. Просто работа еще не заканчивается. И тут, вон, видите, там у нас еще пассажиры сидят. Так вот, какой очень интересный момент получился, на котором надо акцентировать внимание. Мы с Руслан сидел впереди, мы разговаривали. И потом он говорит, да, интересно, все сделано, конечно, качественно, все мне очень нравится. Прям, говорит, ну, душа прям. Вот. И говорит, я вспомнил, мне, говорит, год назад одна девушка в Челябинске показывала материалы Skyway. Я, говорит, изучал, ну, как-то, говорит, меня это не впечатлило, и я не проникся тогда этой идеей, что все это реально, и, в принципе, дальше не стал изучать этот вопрос. И я ему, естественно, задаю вопрос, ну, а сегодня вам более продуктивно, мы более доказательно, более условно, ну, более, скажем так, доходчиво. И он так встал, по Юнибайку постучал, говорит, вот самое главное доказательство. И здесь, друзья, сказать уже, мы это, естественно, сняли, потому что у меня перископ работал, камера работала, друзья, и вот настолько точно выразить итог сегодняшнего дня и вообще инотранса, друзья, просто невозможно. Когда звучит от вице-губернатора, который посмотрел, хлопайте двери, который посмотрел, сказал, друзья, вот оно. Да закрывайте дверь, так скорее. Угу. Ну, ладно, так сказать. Значит, да, это было в прямом эфире Перископа, друзья, так сказать. Помните, как происходило. И вот это основной итог этого инотранса, этой работы. Мы постоянно на связи звонил Анатолий Дарьевич Юницкий, звонил мне, Виктору, Михаилу Кириченко. Интересовался, он постоянно в курсе событий. И здесь, друзья, опять же, параллельные события, которые нельзя не связывать между собой, что сегодня пишут репортажи, что идут последние приготовления к запуску путевой структуры. А мы, когда и вчера, позавчера Виктор, когда презентовал первому вице-президенту Сименса, был очень такой разговор, он показал, что наша путевая структура, ну, он говорит, а чем вы радикально отличаетесь от того, что сегодня существует? И Виктор говорит, вот путевая структура, которая сегодня готовится к монтажу, позволяет делать пролеты 250 и 400 метров без удорожания структуры. Он, конечно, он говорит, о, я очень хочу это увидеть, и мы договорились, и сегодня уже и делегация Челябинска, и Самары, и тут с Сименса все поедут уже на реальные демонстрации, испытания, потому что это, конечно, крайне важно. А Юнибус есть на выставке? Ну, друзья, смотрите репортажи, я сейчас из Юнибайка, вот рядом находится Юнибус, поэтому, друзья, отвлекаться на такого рода я сейчас пока не буду, у нас все-таки подведение итогов работы инотранса. Поэтому, что еще очень, конечно, тут вот немецкая делегация большая, я вам уже вчера говорил, а сегодня мы еще дальше про этот хит сегодня начали дальше продолжать и раскручивать, когда мы тем, кто хочет прийти на наш стенд, говорит, дайте, ну, как вам пройти, мы везде раскидываем по всем ресурсам, что ищите самый крупный стенд на инотрансе, это Siemens, тот самый крупный. И дальше в 20 метров от Сименса между Hitachi и Kawasaki будет стенд, соответственно, Skyway. И когда люди слышат, что надо найти самый крупный стенд Siemens, у которого там он опять сейчас биски наливают, сосиски жарят, еще, то есть они таким образом завлекают людей. И мы говорим, что мы новая компания, инновационная компания, а найти нас можно рядом с Сименсом между Hitachi и Kawasaki. То для немцев, друзья, они просто вот мне тогда не пришли, говорят, мы сначала думали, что вы шутите или вы что-то говорите не совсем правду. Вот. А когда мы действительно видим, что вот стоит стенд Сименса, что через 10 метров от него между Hitachi и Kawasaki стоит Skyway, конечно, мы нас загнали в угол, якобы, то есть нам дали, конечно, самое неудобное место, но, как Виктор уже сказал, рядом находятся французские канатные дороги, там целый день не было никого.
А здесь стояла толпа по 220-250 человек. Они просто с завистью к нам подходили. И это самое. А у них там тоже и коньяк, и пиво наливают бесплатно. То есть это, друзья, тоже уровень. Но для нас не то, что принципиально, что мы просто не подумали, чтобы и так все были замучены, чтобы воду там давать и так далее. Но, опять же, друзья, это у нас постановка вопроса. Мы проделали работу, создавая интерес к технологии, и сюда люди приезжают за свой счет, приезжают помогать. Тут вот огромное количество помощников, это все люди не на зарплате. Вот те, которые реально продвигают и помогают технологии. Поэтому, вот, друзья, итоги. По соглашениям, ну, посмотрите еще раз Перископ и с Ластениным, и с Сусланом. Мы договорились, что они приедут к нам в Марьину Горку. Мы подпишем соглашение. Мы будем дальше разрабатывать стратегии. Поэтому, кто смотрит и кто смотрел, нет, еще раз пересмотрите. По-моему, все это было сказано в прямом эфире. И как-то по-другому это трактовать. У стенда Siemens больше народ был. Ну, друзья, чтобы было понимать, что сам стенд Siemens, он, наверное, в 20 раз больше, чем... Нет, в 20... В 40 раз больше, чем стенд Skyway. И, соответственно, чтобы вы понимали, этот стенд только за его монтаж и оформление было отдано 2 миллиона долларов. Там работает около 50 человек, только обслуживающего персонала, плюс барная стойка, постоянный буфет и так далее. Поэтому там просто в обед, я могу сказать, было столпотворение, потому что люди шли на халяву поесть сосиску, там получить, попить сок, там свежевыжатый сок. Там вот сейчас вечером там пиво, вино, виски, коньяк. Вот, это все, естественно, за счет. Поэтому это стоит определенный день. Поэтому там народ есть, друзья, да, то есть там, так сказать, ничего не скажешь, там постоянно толкаются люди. Но когда все приходят и видят, что у нас, кроме технологии демонстрации, больше нет ничего, даже воды, то это, конечно, производит совсем другое впечатление. Вот, поэтому. Давайте, усталость, конечно, у всей команды просто дикая, потому что нагрузка, ну, просто, я говорю, все тут, ни Виктор, ни Алексей, ни все, кто работает, ни я, мы, естественно, то есть не было времени даже пойти пообедать, то есть вот мы как утром кофе попили вместе с нашими словакскими партнерами, и дальше целый день вот в работе, потому что одни отходят, другие подходят, а так как у меня уже расписан, меня постоянно уже готовят встречу следующую, то есть, как вы видели, Самара и Челябинск, даже наложение произошло, мы все-таки думали несколько разнести во времени, пришлось одновременно и с теми, и с другими, но это, друзья, нормальная такая рабочая обстановка. Те, кто видели эти репортажи, вы, наверное, нас за это простите. Вот, что, опять же, еще, наверное, несколько сумбурная съемка. Не очень как бы это, потому что тоже Алексей сегодня, то есть, когда накладка с Челябинской, он несколько потерялся. И когда несколько минут пришлось ему самому вести встречу, тоже так было несколько неудобно. Ну, все, друзья, нормально. Все это. Завтра еще запишем интервью, наверное, с Ластениным. Это первый вице-мэр Самары именно для нашего Skyway TV. Вот, соответственно, это все тоже завтра увидите, поэтому завтра уже такой заключительный день, приедут все наши партнеры. I'm sorry. Colleagues from Siemens, sorry. No, это специалисты Siemens. Here, Сергей Анатольевич, покрутите. And okay. It's fitness mode. Okay. Yeah. 0,2 киловатта, скажи, 200 ватт. But you can... 200 ватт. Okay. Ну, скажи, что 200 ватт – это 60 километров в час скорость этого юнибайка. 200 ватт – это скорость юнибайка for 60 км/ч. Только педали. Если вы хотите двигаться, например, со скоростью до 150 км/ч, вы можете повернуть педали, но не... turn pedals, it's your choice. But then you have to have the energy from somewhere else. I mean, energy? Energy from, yes, it's from electricity. Yeah. Yes, it moves with help of motor. Знаете, друзья, это самое... Это сотрудник Siemens тоже так подходит. Алексей еще так, не знаю, это уже или разведка, или просто интересно, так сказать, это. Видите, тут еще работа. Хотя уже все закрыто. А, нет, еще это сам все закрывает через 5 минут выставка. То есть просто здесь полчаса выдается команда, чтобы уже сворачивали, сделали все. И, соответственно, еще параллельно, вот мы в это время традиционно и завтра точно так же будем делать вот наше подведение итогов за день. Поэтому
настроение, тут еще мы провели испытания, Анатолий Дальч попросил, чтобы 12 человек, на которые рассчитан Юнибус, ну, как бы зашли, посмотрели, засняли, как себя чувствуют по комфортности. Мы, естественно, туда залезли в 17 человек. Вот, было очень весело, очень комфортно, всем было очень хорошо. Поэтому, во всяком случае, намного комфортнее, чем в Москве в час пик в метро. Поэтому такие нагрузки, конечно, будут не всегда. И я могу сказать, что 10 человек вполне комфортно себя чувствуют в нашем Юнибусе городском. Еще раз я повторюсь, что, чтобы вы понимали, что в данный момент идет монтаж уникальнейшей путевой структуры, которая позволит делать пролеты 250-400 метров. Ни одна технология в мире сегодня не может сделать, потому что это только под силу вантовым мостам, а это, друзья, уже стоит миллиарды долларов. И когда мы говорим, что соответственно путевая структура идет без удорожания, то, конечно, это дорогого стоит. Ну вот, друзья, давайте на этом сегодня... сегодняшнюю работу. Тут Япония интересна. Да, тут... Казахстан. Ну вот, друзья, давайте на этом будем завершать наш репортаж, подведение итогов. Поэтому давайте завтра, у нас заключительный день, завтра будет очень много партнеров, завтра будет наша еще конференция в 18 часов, конечно, очень напряженный день, то есть у нас всегда опять завтра с 9 и до 11 практически будет работа, но я думаю, что оно того стоит, и, естественно, все с очень большой благодарностью относятся к Роду Хуку, он отрабатывает и просто презентации своей харизмой, своим уверенностью, то есть он общался сегодня со всеми, кто ходил. Конечно, огромная благодарность Юницкому, именно как инженеру, как автору, как тому, кто создал и собрал эту команду. Вот, это тоже постоянно здесь чувствуется. Поэтому, друзья, давайте работаем дальше. Общие итоги мы подведем уже из Москвы, когда закончится вот эта вот суета. Вот. А выставочные образцы и Юнибайка, и Юнибуса едут сразу же, не распаковываясь, на транспортную неделю по просьбе министра транспорта Беларуси в Минск. И там будет демонстрация первым лицам Беларуси именно технология, уже как белорусская технология, которая только что вернулась из Инотранса и, соответственно, пользовалась там, ну, я могу сказать, без преувеличения, просто очень серьезным успехом. Очень серьезно. Еще будут официальные материалы Инотранса. Тут выбрали сейчас из 2670 компаний выбрали топ-100. 100 компаний. И как вы думаете, попробуйте с одного раза угадать, Skyway попала в топ-100 из 2670 компаний. Не буду говорить, попадет или нет, когда выйдет это издание, вы сами это увидите. Ну все, друзья, на этом я с вами прощаюсь. До завтра. Строй Skyway, спасай планету. Мы только что сказали всем хором 17 человек, которые были в Юнибусе. А вы, друзья, благодарю, что с нами. Давайте дальше работать, делать. И еще у нас одна такая очень серьезная поговорка родилась, особенно вот сейчас, когда идет вот такая интенсивность работы, что сегодня день для Skyway, друзья, прожит не зря. Все, друзья, до новых встреч, всего доброго.